같이 기도하겠습니다. Давайте вознесем молитву. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой наш Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 구별된 시간에 저희들 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀으로 인도하시고 함께 교제케 하심을 Спасибо, 감사합니다. Господь, что дал возможность сегодня собраться все вместе, дал определенное время для того, чтобы вместе могли разбирать Слово Твое Божие и находиться в общении. 이번 임원 수련회를 통해서 교회를 향하신 하나님의 뜻이 무엇인지 마음에 깊이 새기도록 역사하여 주시옵소서. Если, Господь Бог, через эти земные конференции, чтобы мы еще раз, Господь, уяснили для себя волю Твою Божию, в чем она заключается, и отложили это глубоко в сердце своем. 악한 세상 가운데서도 교회를 보호하여 주시옵소서. Это злое время, Господь, сохрани церковь Твою. 이 교회를 통해서 주님의 역사가 끊이지 아니하도록 우리 가운데 함께하여 Пребывай, 주시옵소서. Господь, вместе с нами, чтобы в этой церкви никогда не заканчивалось действие Твое Божие. 주님 다시 오실 날을 기다리며 오직 주님 말씀에 순종함으로써 하나님의 영광을 위해 살아가도록 은혜 베풀어 Дай Твою благодать, 주시옵소서. Господь, в преддверии второго пришествия Господа, чтобы жили только послушание Слову Твоему, для того, чтобы являть славу Тебе. 오늘 모든 시간도 주 성령께서 온전히 주장하여 И полный, 주시옵소서. Господь, Духом Святым полностью руководи в течение сегодняшнего дня полностью. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. И во имя искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 성경 베드로전서 2장입니다. Давайте откроем 1 Петра, 2 глава, 베드로전서 2장 4절 5절입니다. 4-5 стихи читаем. 1 Петра, глава 2, стихи 4 и 5. 2 глава, 4-5 стихи. Читаем. «Приступая к Нему, камню живому, человеками отверженному, но Богом избранному, драгоценному, и сами, как живые камни, устрояйте себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом». 9절까지 읽겠습니다. 9절만 읽겠습니다. И 9 стих читаем. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет». 현대 기독교 안에서 그리스도인이라고 자칭하는 사람들 가운데서 화석화된 신앙을 흔히 발견할 수 있습니다. В современном христианстве, среди тех людей, которые называют себя христианами, можно у них обнаружить такую веру, где есть как бы окаменелость какая-то. 화석을 보면은 흔적은 있는데 생기는 없어요. 생명은 Когда 없잖아요. смотришь на окаменелости, да, следы какие-то есть, но там нет жизни, ведь так? 많은 사람들이 어떤 형식이나 외식에 치중하고 있습니다. Потому что многие люди упиваются в основном какими-то формальностями, обрядами, ритуалами. 그래서 우리 시대에는 그리스도인을 누구라고 하는가 성경에서 그 뜻을 재발견할 필요가 있을 Поэтому в наше 겁니다. время нам стоит еще раз обнаружить для себя, вот, что Библия подразумевает, да, под христианами. 자신을 누구라고 정의하느냐에 따라서 내가 무엇을 할 것인가 하는 것들이 정해지는 겁니다. Потому что зависимо от того, да, как я себя считаю или каким я себя считаю, да, все будет зависеть от этого, да, все дела мои. 우리에게 남겨진 시간이 얼마인지 모르지만 자신의 정체성을 뚜렷이 하고 남은 삶을 살아가야 될 겁니다. То есть мы не 주님 знаем, 오시는 сколько времени 날까지. нам осталось до дня пришествия Господа, но четко нужно определиться в своей идентичности, да, кто я, и жить с этим. 사도 베드로는 우리가 읽었던 말씀에서 그리스도인들은 산 돌이라고 했고 혹은 왕 같은 제사장이라고 이렇게 정의를 했습니다. Итак, апостол Петр, да, когда мы прочитали об этом, говорит о том, что христиане – это живые камни, либо род избранный царственное священство. 즉 거듭나지 못한 사람은 죽어있는 돌이라고 표현을 했죠. То есть получается, что есть и человек, не рожденный свыше, то есть такое выражение, что они являются мертвыми камнями. 그 반대로 거듭난 사람은 예수님의 생명을 가지고 있기 때문에 살아있는 돌이다 이렇게 말하고 있어요.
И наоборот, рожденные свыше люди, они, поскольку имеют жизнь во Христе Иисусе, являются живыми камнями. 죽은 자와 산 자의 차이는 너무나 뚜렷하잖아요. И поэтому видим четкую разницу между живыми и мертвыми людьми. 하나님께서 왜 사람들을 돌로 А 표현했을까? почему же Бог, да, выражает людей в виде камней? 여러분, 요즘은 돌 보기 어렵습니까? В наше время сложно увидеть камни, 대개 시멘트 문화, 아스팔트 문화에 덮여 있어요. потому что мы живем вот в мире или в культуре асфальта, цемента, бетона. 그러니까 시멘트 문화인데 이 시멘트가 하나님이 만드신 자연을 보는 데에 그 방해가 되는 것도 사실입니다. Да, мы живем в мире цемента, да, но если на самом деле этот цемент мешает, потому что посмотреть сквозь цемент на то, что на мир Божий. Так? 대부분 도시의 시멘트 문화가 건축이 돼 있잖아요. Особенно в городах больших, да, все здания построены из цемента, бетона. 이런 환경들이 사실은 하나님을 믿는데 사람의 마음을 강팍하게 합니다. 보지 못하게 하는 경향이 있다는 거죠. И вот это все, наверное, мешает увидеть правильно Бога, да, потому что тем самым ожесточаются сердца людей. 근데 하나님은 사람들을 돌이라고 표현했는데 Вот Бог говорит про людей, что это христиан, что это живые камни. 그 이유는 매우 단순합니다. Эта причина очень ясна при этом. 우리가 보는 돌은 매우 다양하기 때문일 겁니다. Наверное, от того, что вот те камни, на которые мы смотрим, да, они очень разнообразные, разной формы. 자, 바벨탑은 벽돌로 지어졌잖아요. Вот Вавилонская башня, да, она из камней, из кирпичей была сооружена. 다양성은 없습니다. Там нет разнообразия. 모두가 똑같아요. 획일성에 붙들려 있는 겁니다. То есть все они одинакового размера. 근데 하나님의 집은 벽돌이 아니고 돌로 되어 있는 거예요. Но дом живой, да, он построен не из кирпичей, а из камней. 하나님은 성경을 기록하시되 각 사도들의 개성을 무시하지 않고 살려서 성경을 기록한 거예요. То есть 그래서 Бог 필체가 다른 겁니다. написал Библию, да, и мы видим сам почерк, да, вот тех написаний отличается, поскольку каждый апостол, каждый ученик, он обладал своей индивидуальностью, своим нравом, характером, личностью. 하나님은 우리의 개성이라든가 우리의 성격을 무시하지 않습니다. И тем самым Бог не игнорирует наши индивидуальные черты, наши личности, 그것들을 характеры. 교회 안에서 알맞게 사용하시는 거예요. И Бог тем самым все это достойным, соответствующим образом использует все это в церкви. 자, 그래서 이단에 가까울수록 구성원들이 바벨탑처럼 벽돌과 같은 거예요. И чем ближе 일정한 모습만 있어요. к инакомыслию, к секте, да, вот так же, как кирпичи Вавилонской башни, они все похожи, да, есть как-то общий образ у них. 근데 생명이 있는 교회는요, Но в той церкви, где есть жизнь, 벽돌이 아니고 다양한 돌로 건축이 되는 겁니다. строительство идет не с помощью кирпичей, да, из разных камней. 우리가 거듭났을지라도 Даже если мы рождены свыше, 생김새가 다르잖아요. все равно по-разному все выглядим, 우리의 внешности разные. 성격도 다르고 Также характер отличается. 재능도 다르고 У всех свои способности. 모든 것이 다 다른 것이 То есть 맞습니다. Это будет правильно, что мы во всем должны отличаться. 동일한 말씀으로 우리가 구원을 받았습니다. Единственное, что мы все получили спасение через одно и то же слово. 그리고 한 하나님을 섬기는 건 틀림이 없어요. И точно, что мы служим одному Богу. 그렇지만은 맡겨진 은사와 직분과 재능이 다 다릅니다. Но тем не менее, у всех свое веренное служение, у всех свои дары, способности. Разные они. 하나님께서 당신의 자녀들을 성령의 역사로 조금씩 변화시켜 가길 원하시는데 Вот Богу угодно, да, своих детей Божьих, да, постепенно менять с помощью действия Духа Святого. 교회 안에서 우리의 성품과 기질은 점점 더 다듬어져서 예수 그리스도를 닮아가게 돼 있습니다. И поэтому в церкви наши все характеры, вот эти индивидуальности, они отшлифовываются, да, и мы постепенно подражаемся, то есть становимся похожим на Иисуса Христа. 지구가 아름다워지는데 말씀이 더해지면서 6일의 시간이 걸렸습니다. Для того, чтобы земля стала прекрасной, каждый раз слово добавлялось при этом, и на это ушло 6 дней. 그리스도인의 믿음이 성장하는 데는 항상 시간이 필요합니다. Всегда требуется время для того, чтобы христиан вера росла. 시간이 흘러가는 가운데 원만한 인품으로 변화되는 것이 성령의 역사입니다. И по прошествии времени, да, с помощью Духа Святого действия, да, постепенно мы превращаемся, ну, достигаем вот такого соответствующего образа христианина. 레위기 14장 한번 보죠. Давайте откроем книга Левит, 14 глава.
레위기 14장 Левит 14 глава, 33절부터 с 33 стиха 42절까지입니다. по 42. 천천히 같이 한번 Вместе 읽어보겠습니다. будем медленно читать. С 33 по 42 стих. Читаем. «И сказал Господь Моисею и Аарону, говоря, когда войдете в землю ханаанскую, которую я даю вам во владении, я наведу язву проказы над домы и в земле владения вашего. Тогда тот, чей дом, должен пойти и сказать священнику, у меня на доме показалась как бы язва. Священник прикажет опорожнить дом, прежде нежели войдет священник осматривать язву, чтобы не сделалось нечистым все, что в доме. После сего придет священник осматривать дом. Если он, осмотрев язву, увидит, что язва на стенах дома состоит из зеленоватых или красноватых ямин, которые окажутся углубленным в стене, то священник выйдет из дома к дверям дома и запрет дом на 7 дней. В 7-й день опять придет священник, и если увидит, что язва распространилась по стенам дома, то священник прикажет выломать камни, на которых язва, и бросить их вне города на место нечистое. А дом внутри пусть весь оскоблят, и обмазку, которую оскоблят, высыпят вне города на место нечистое. И возьмут другие камни, и вставят вместо тех камней, и возьмут другую обмазку, и обмажут дом». 무엇이든지 전에 기록한 바는 우리의 교훈을 위한 것이라고 로마서 15장에서 말씀하고 Примерно 있죠. 15 главе говорится о том, что все, что было написано прежде, это все для нашего научения, изучения урока. 이스라엘 사람들에게 하신 이 말씀도 우리에게 큰 교훈이 됩니다. Также эти слова, на самом деле, обращенные к израильтянам, дают нам большой урок, да? 여기 이스라엘 땅에서 이제 집이 있는데 Вот на израильской земле есть дом. 이 집은 결국 하나님의 집인 교회의 그림자라고 말할 수가 И можем 있어요. сказать, что этот дом как раз и есть дом Божий, то есть это прообраз церкви. 사람이 집에 사는 것처럼 하나님께서 교회 안에 거하시고 두루 다니시고 역사하십니다. Даже как человек пребывает в доме и живет, так же Бог пребывает в доме своем, ходит везде и действует. 항상 하나님은 하나님의 백성들 가운데 거하시고 역사하셨습니다. То есть Бог всегда находился среди Божьего народа и действовал. 신약 시대에도 그렇고 구약 시대에도 마찬가지예요. Это было и в новозаветное время, и в ветхозаветное время то же самое. 구약 시대에는 이스라엘 가운데 계셨고 В ветхозаветное время Бог пребывал среди израильтян. 신약 시대에는 교회 가운데 거하셨던 겁니다. А в новозаветное время Бог пребывал уже в церкви. 여기 내용을 기억하시고 Итак, 붙잡아 두시고 держите за это содержание, можете оставить закладку. 고린도전서 3장 1 9절입니다. Коринфянам 3 глава 9 стих. 1 Коринфянам 9, 3. 고린도전서 3장 9절입니다. Извините, 3 глава 9 стих. 3, 9. Читаем. «Ибо мы соработники у Бога, а вы Божья нива, Божье строение». 바울이 고린도 교회에 편지하면서 Когда Павел отправлял послание в церковь Коринфии, 우리는 говорит, что мы 하나님의 동역자들이다. соработники у 지금 Бога. 복음 전하는 자들을 얘기하고 있고, То есть здесь имеет в виду он благовестников. 자, 너희는 А вы, 즉 교회 то есть церковь, 하나님의 밭이고 하나님의 집이다 이렇게 얘기를 Божья нива и 했습니다. Божье строение сказано. 교회는 하나님의 집이에요. То есть церковь это дом Божий. 근데 보이지 않는 집이죠, 사실. Единственное, что невидимый дом это, 거듭난 무리 가운데에 성령 하나님께서 보이지 않는 형태로 함께 거하시고 두루 다니고 역사하시는 것이 성경의 가르침입니다. то есть учение Библии, да, что вот Бог, то есть в невидимый Дух Святой действует среди Божьего народа, Он действует, Он учит, наставляет. Вот так учит нас Библия. 디모데 전서 3장 15절. 1 Тимофея 3,15. 3장 15절입니다. 3 глава 15 стих. «Чтобы, если замедлю, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть Церковь Бога Живого, столб и утверждение истины». 바울이
편지를 쓴 이유는 Вот для чего Павел писал это послание? 하나님의 집에서 어떻게 행하여야 될 것을 알도록 하기 위해서입니다. Чтобы Тимофей знал, как должен поступать в Доме Божьем. 근데 이 하나님의 집을 어떻게 И 설명합니까? как он поясняет о Доме Божьем. 이 집은 살아계신 하나님의 교회요 그랬어요. Что этот дом есть церковь Бога живого. 즉 교회는 하나님의 집이다. То есть церковь – это дом Божий. 그리고 그 교회 가운데서 가장 중요한 게 뭐죠? И что является самым важным в этом доме, в 이, этой церкви, 이 교회가 진리의 기둥과 터다 그랬어요. что эта церковь есть столб и утверждение истины. 교회 가운데서 진리의 말씀이 가장 중요한 하나님이 역사하는 중요한 수단이 되는 겁니다. То есть церковь является самым важным, вот это вот средство Божие – это истина. 그런데 이 집에 색점이 발했다. Но вот в этом доме обнаружили язву, проказы. 잘 생각해 보세요. Вот давайте хорошо подумаем. 하나님이 문제를 삼으신 것은 Что является для Бога проблемой? 돌의 모양이 아닙니다. Не формы камней. 다양한 돌의 모양은 그대로 인정하셨어요. Он также признает, что да, форма имеет разные, то есть камни имеют разные формы. 근데 하나님이 색점이 발한 돌은 문제를 삼으셨어요. Вот для Бога были камни, где обнаружены были язвы, проказы. 아직 Вот. 다듬어지지 않는 성격이라든가 어떤 기질은 문제를 덜어 일으키기도 하지요. 교회 Да, 안에서. да, бывает, что в церкви, да, если у человека не сформирована личность, да, не отшлифована какая-то индивидуальность, они создают проблемы церкви. 근데 이것은 이 돌을 빼어버릴 만큼 심각한 문제는 아니다 그 말이에요. Но, тем не менее, они не представляют такие очень серьезные проблемы, чтобы эти камни пришлось вынуть. 교회 안에는 그런 차이 때문에 서로 차이 때문에 항상 문제와 갈등이 빚어질 수 있습니다. И в церкви всегда могут возникать какие-то проблемы, да, или вопросы вот из-за этого, то, что мы все разные. 그때 생각해야 될 것이 있죠. Но при этом нужно подумать прежде 하나님이 всего, 우리를 있는 그대로의 모습으로 받아주셨다는 사실입니다. то, что тот факт, что как мы были, какими мы были, вот Бог нас принял. Так? 나와 다른 그리스도인들 역시 하나님처럼 하나님이 받아주신 것처럼 우리도 그들을 받아들이는 게 맞습니다. И поэтому так же, как Бог принял меня и всех нас, и мы должны всех остальных также принимать. 그래서 우리가 다른 형제 자매들을 생각할 때에 Поэтому, когда мы думаем о других братьях и сестрах, 항상 하나님이 우리를 있는 그대로 받아주셨다는 것을 생각하고 нужно помнить о том, что Бог ведь принял нас такими, какими мы были, так? 있는 모습 그대로 사람들을 받아들일 줄 알아야 됩니다. И мы должны уметь принимать других людей такими, какие они есть. 하나님이 역사하시는 교회 안에 두기만 하면 시간 속에서 그것도 다듬어지고 변화될 것을 믿어야 되는 겁니다. И если они будут всегда находиться в церкви, да, которая является Домом Божьим, мы верим в то, что когда-нибудь и Бог поработает с ними, отшлифует, отполирует их. 갈등하고 분쟁하기보다는 И чем ругаться и ссориться, 기도하고 기다리는 가운데 нужно просто молиться, ожидать, ждать. 하나님이 주신 결과를 볼 줄 알아야 됩니다. И нужно дождаться результата от Бога. Так? 그래서 우리는 기다림의 사람들인 거예요. Поэтому мы люди ожидания. 사람에 대해서도 기다려야 되고 Насчет людей должны уметь ждать. 어떤 상황에 대해서도 기다릴 줄 알아야 Также 되고 должны уметь ждать насчет ситуации какой-то. 궁극적으로 주님 다시 오시는 것을 기다릴 줄 아는 사람이어야 되는 겁니다. И в итоге мы должны стать людьми, которые умеют ждать или дождутся второго пришествия Господа. 로마서 15장 К Римлянам 7절입니다. 15:7. 로마서 15장 7절 보시면은 Итак, в 15 главе 7 стихе к Римлянам. «Посему принимайте друг друга, как и Христос принял вас в славу Божию». 그리스도께서 우리를 받아 하나님께 영광을 돌리셨지 않느냐? Ведь Христос принял нас для славы Божией. 항상 기준은 예수 그리스도입니다. Вот всегда мерилом является Иисус Христос. 예수님처럼 너희도 서로 받으라. Поэтому, как и Христос, вы тоже принимаете друг друга. 그래서 잘 받는 사람이 신앙이 성숙한 사람. Тот, кто умеет хорошо принимать, значит, у него зрела вера. 자, 우리는 교회 안에서 맡겨진 직분들을 가지고 있습니다. Вот каждый из нас в церкви имеет служение веренное. 그래도 각 교회 안에서 다른 형제 자매들보다는 한 걸음 더 나아간 믿음을 가지고 있다고 인정된 자들이단 말이에요. То есть нас, значит, признали, да, что в отличие от других рядовых верующих, мы все же у нас верим, мы на шаг вперед продвинулись. 우리는 사람들을 자주 접합니다. И мы 교회 안에서. часто нам приходится соприкасаться с людьми, 우리가 사람을 잘 받아들일 줄 알아야 и 돼요. поэтому должны хорошо уметь принимать людей. 하나님이 그걸 기뻐하시는 Вот 겁니다. это и будет угодно Богу. 바꿔가시는 것은 주님의 몫인 거예요. Это удел Бога, да, менять нас.
바뀔 때까지 잘 기다리는 것은 우리의 А вот 몫입니다. наша участь хорошо уметь ждать, пока не изменимся. 자, 그래서 하나님은 그런데 Но Бог, 문제는 색점이 바란 돌이에요. вот для Бога была проблема, когда Он видел камни с язвой 색점이 바랬다 그 проказы. 말은 그리스도인이 범해서는 아니 되는 죄를 가지고 있다 그 말이거든요. Под язвой проказы имеется в виду христианин, который имеет вот те грехи, которые не должен иметь. 문제가 되지만 Да, это проблема, 하나님은 이 돌을 즉시 빼내지 않았어요. но Бог, смотрите, тут же не вынимает эти камни. 7일 동안 Он 유예 дает- 기간을 주셨잖아요. Дает вот это 7 дней, да, вот это срок пребывания. Остается еще 충분히 7일 완전하다는 말이 충분히 7. 기다려줬다는 Это 거예요. совершенство. То есть сполна Бог ожидает. 여기에 하나님의 자비하심을 우리가 읽을 수 Вот здесь мы 있습니다. увидим, должны прочитать вот эту милость Божью, милосердие Его. 근데 7일이 지났는데도 Но вот проходит 7 дней, тем не менее, 색점이 없어졌으면 아무 문제 삼지 않으셔요. если бы язва проказа бы исчезла, не было никакой проблемы. 그런데 7일이 지났는데도 여전히 색점이 바라고 심지어는 전염되기까지 했어요. Но по прошествии 7 дней все так же язва проказа остается, и более того, она заражает другие там камни. 이 돌은 하나님이 И 빼버리십니다. тогда Бог вот этот камень вынимает, 교회 안에서 제해버리셔요. то есть, получается, из церкви исключает. 그 다음에 주변의 흙들도 다 긁어내버려요. И потом оскабливается вокруг вот эти камни все. 구약시대 이스라엘 지배 이와 같이 하셨다는 것은 신약시대의 교회에서도 마찬가지라는 거예요. Вот то, что в доме в ветхозаветное время было в Израиле, то же самое и в новозаветное время в церкви происходит то же самое. 죄가 교회 안에 누룩처럼 번지면 주님은 반드시 개입하십니다. 간섭하십니다. Если в церкви грех будет вот так набухать, как закваска, то Бог непременно вмешивается, да, исключает. 고린도 교회에도 누룩이 도덕적인 누룩이 퍼졌잖아요. Также в церкви Коринфе, да, была вот эта закваска в виде морально-нравственного падения. 이건 묵은 누룩입니다. Это была старая закваска. 그런데 Но 이것보다 더 심각한 것은 есть еще более серьезно, чем все это. 영적인 누룩, 교리적인 Это 누룩이에요. духовная закваска, связанная с учением. 갈라디아 교회에 영적인 누룩이 침투한 Вот 겁니다. как раз вторглась вот эта духовная закваска в церковь в Галатах. 이것은 도덕적인 누룩보다 고치기가 훨씬 더 어렵습니다. И в отличие от этого морального вот этого вот греха, очень намного сложно все это исправить, если духовная закваска. 고린도전서 5장 1 Коринфянам, глава 5, 6절부터 8절입니다. 6 по 8 стихи. 1 Коринфянам, глава 5, 6 по 8 стихи. Нечем вам хвалиться. Разве не знаете, что малая закваска квасит все тесто? Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша, Христос, заклан за нас. Посему станем праздновать не со старой закваской, не закваской порока и лукавства, но со пресноками чистоты и истины. 자, 예수님의 피로 죄 사함을 받은 사람을 의롭다고 하나님이 인정을 해주시는데 Вот Бог признает, да, человека праведного, того, который принял вот это прощение грехов через пролитие крови Иисуса. 이거를 다른 말로 누룩이 없는 자다 이렇게 표현한 겁니다. А другими словами, вот можно выразить так, что он бесквасен. 자, 그래서 бесквасный. 거듭난 사람은 누룩이 없는 자로 인정을 해주시는 거예요. То есть рожденных свыше людей Бог признает как 이제 бесквасных. 새로운 덩어리가 되는 И 거예요. теперь они стали новым тестом. 그래서 반드시 묵은 누룩은 내어버리라 И поэтому 그랬거든요. непременно нужно очистить старую закваску. 도덕적인 죄를 얘기하는 겁니다. Речь имеется в виду морально-нравственные грехи. 왜 우리가 범죄하지 않아야 되느냐? Почему мы не должны согрешать? 왜 죄를 버려야 되느냐? Почему нужно отбросить всякий грех? 이유는 딱 한 Только по 가지예요. одной причине. 우리의 유월절 양 그리스도께서 희생이 되셨다. Потому что Иисус Пасха наша, да, заклан был за нас. 죄를 붙들고 십자가에서 피 흘리신 예수 그리스도를 바라볼 수 있겠느냐 그 말이에요. Вот держа в себе грех, то можем ли мы спокойно взирать на крест, который Иисуса Христа, который проливает кровь? 이건 불가능한 거예요. Это невозможно. 죄를 붙들고 신앙생활을 하는 사람은 Человек, который держит грех и живет духовной жизнью, 스스로 자신을 속이는 사람입니다. он сам себя ведь обманывает. 하나님과의 사귐이 있을 수가 없어요. Уже не может быть общения с Богом. 자백하고 버리기 전에는 해결이 안 되는 То есть 겁니다. пока не исповедуется, не отбросит грех, проблема не решится. 그런데 Но
우리가 명절을 지키되 그랬어요. Но посему станем праздновать, 여기 написано. 자, 앞쪽에 7절에 6월절이 나왔고 Во 7 стихе упоминается Пасха, 그리고 우리가 праздник, 또 명절을 지킨다. а еще станем праздновать. 레위기 23장에 있는 것처럼 6월절 다음에 무교절 일주일이거든요. Как мы читаем в 23 главе Левитам, после праздника Пасхи, через неделю, это уже праздник опресноков. Так? 집 안에 있는 모든 누룩을 밖에 내다 버려야 되는 Это когда 거예요. всякую закваску, которая есть дома, нужно было выбросить вне дома. 신앙생활은요. Поэтому наша духовная жизнь, 무교절을 지키고 있는 거예요. это тем самым мы празднуем вот этот праздник опресноков. 어떤 경우든지 모든 죄는 다 버리는 겁니다. В любом случае мы должны отбросить все свои грехи. 그게 명절을 지키는 거예요. Тем самым мы празднуем этот праздник. 그런데 묵은 누룩도 말고 Но и не со старой закваской написано, 여기 괴악하고 악독한 누룩도 말고 и не закваской порока и лукавства. 묵은 누룩보다 더 심하게 표현이 돼 있죠. То есть, смотрите, чем старая закваска, есть еще другая, посложнее закваска. 괴악하고 악독한 누룩 그랬어요. Закваска порока и лукавства, она 이건 돌이키기가 страшнее. 쉽지 않은 Очень 거예요. сложно раскаяться в таких грехах. 교리적인 죄, Это когда грех связан с учением, 영적인 доктриной, 죄. духовный грех. 이건 정말로 심각한 Это 죄거든요. действительно очень серьезные грехи. 왜? 영혼을 노략질하는 것이기 때문에 Почему? 그렇습니다. Потому что они нападают на душу человеческую. То есть 영혼을 멸망으로 이끌어 가는 것이기 때문에 이것은 몹시 심각한 죄예요. очень серьезный, страшный грех, поскольку ведет к погибели души человека. 그래서 이런 걸로 해서는 안 되고 Вот этого нельзя делать, значит. 오직 순전함과 아, 진실함에 누룩 없는 떡으로 하라. Но станем праздновать только с опресноками чистоты и истины. 우리의 가장 큰 적이 죄고 Самый большой грех у нас это враг, это грех. 우리가 지옥으로 가는 근본적인 이유가 죄잖아요. Основная причина, почему человек идет в ад, из-за греха своего. так? 그리스도인과 죄는 함께할 수 없습니다. То есть, 어떤 경우든지. Но в любом случае, христиан не может сосуществовать с грехом. 자, 고린도 교회에 도덕적인 죄가 들어왔어요. Вот церковь Коринфе, вот моральные грехи вошли. так? 그런데 알면서도 권면하거나 책망하거나 징계하지 않았던 거예요. Но зная обо всем этом, там не было ни обличения, ни назидания, ни наказания. 그러니까 그런 죄가 교회 가운데 점점 퍼져가는 И 겁니다. поэтому такие грехи в церкви со временем все распространялись. 13절입니다. 13 стих читаем. «Внешних же судит Бог. Итак, извергните развращенного из среды вас». 외인들은 교회 внешних. 밖의 사람들은 하나님이 판단하시겠지만은 Тех людей, которые вне церкви, Бог будет судить. 이 악한 사람들은 А вот развращенных, 도덕적으로 잘못된 이 사람은 вот этим морально-нравственном плане, которые согрешают, 너희 중에서 내어 쫓으라 извергните из среды вас. 같이 할 수 없는 То есть они 거예요. вместе не могут быть. 자, 계모와 가늠한 사람이거든요. 1절에 Который, в 보면은 первом стихе написано, который совершает блудодеяние с женой отца своего. 권면했는데 То есть было назидание. 돌이키지 않고 계속 그 죄 가운데 있는 Но не 거예요. раскается, все так же находится в этом грехе, пребывает. 하나님은 악한 자다 И 그랬습니다. Бог говорит, 돌이키지 않는 что это 자는. нечестивый человек, 이 злой. 사람은 너희 중에서 내어 쫓으라. Вот таких людей нужно извергнуть, то есть это развращенные из среды вас. 갈라디아서 5장 Галатам 5 глава, 7절에서 10절입니다. 5 глава, с 7 по 10 стихи. 5 глава, с 7 по 10. Читаем. «Вы шли хорошо. Кто остановил вас, чтобы вы не покорялись истине? Такое убеждение не от призывающего вас. Мало закваска, заквашивать все тесто. Я уверена в вас, Господи, что вы не будете мыслить иначе, а смущающий вас, кто бы ни был, понесет на себе осуждение». 너희가 다름질을 잘 했다. Вы хорошо бежали ведь. 바울이 전한 복음을 잘 받아들이고 그걸 보존했다 그 말이거든요. Имеется в виду, что они хорошо приняли вот ту благую весть, которую доносил им Павел, и 그리고 сохранили 복음에 его. 합당하게 살아왔다는 И 거예요. жили достойно это благовестие. 달리기를 То 잘했는데 есть хорошо бежали, успешно. 누가 너희를 막아서 Но 진리를 кто же 순종치 않게 하더냐? остановил вас, чтобы вы не покорялись истине? 자, 어떤 누룩이 То есть 들어왔습니까? какая закваска вошла?
예수 그리스도를 믿을 뿐만 아니라 что нужно не только веровать в Иисуса Христа, 10계명을 지켜야 된다. но и соблюдать 10 заповедей, 율법도 지켜야 и 된다. законы нужно соблюдать, 그리고 할례를 해야 된다. и также нужно совершать обрезание. 할례를 행해야 된다는 이 가르침이 쓱 들어온 거예요. Вот эта необходимость обрезания, совершения, вот это учение вошло тихо в 그리스도인이 церковь. 할례를 행할 필요가 А вот 있겠습니까? христианам нужно подвергаться обрезанию. 하나님은 그런 의무를 우리에게 지어주지 Нет, 않았어요. Бог не дал нам такую обязанность. 근데 그냥 단순하게 복음을 믿으면 된다고 얘기를 했어요. 회개하고. Нужно просто было покаяться, уверовать просто в 근데 Евангелие. 거기다가 더하기 알파를 했어요. Но когда добавляют еще плюс альфа, 할례를 더해버린 что еще 거예요. добавили обрезание, 항상 여러분 생각해야 됩니다. вот всегда поэтому мы должны думать. 누군가 복음을 말하는 것 같은데 Вот кажется, что кто-то говорит Евангелие, благую весть. 더하기 알파가 있으면 틀린 거예요. Но если что-то добавляется, какая-то альфа, это уже неправильно. 빼기 알파가 있어도 틀린 И 거예요. будет неправильно, если даже отнимают альфа. 비슷한데 살짝 비틀어 놓은 진리도 안 되는 거예요. Если есть истина, вроде бы похожая, но когда чуть-чуть исковеркана, уже не пойдет. 정확하게 성경이 말하는 대로 믿어야 됩니다. Нужно уверовать четко так, как говорит Библия. И все. 그러니까 진리를 순종치 않게 했는데 그런 가르침은 하나님께로부터 온 것이 아니라는 거예요. Не покорялись истине. Это означает, что вот это учение, оно было не от Бога. 그건 사람에게서 생겨난 거예요. То есть это от людей возникло. 그래서 적은 누룩이 온 덩이에 퍼진다는 거죠. И поэтому мало закваска заквашивает все тесто. 잘못된 생각, 잘못된 가르침이 교회 안에 들어오면 그것은 누룩처럼 퍼져 나가게 돼 То 있어요. есть если 반드시. неправильные мысли, неправильное учение входит в церковь, непременно, как мало закваска, закваша все тесто, все это будет четко распространяться дальше. 색점이 바란 돌이 옆으로 전염이 돼가는 Вот 겁니다. то же самое, как где камень, да, где обнаружили язу проказы, оно будет заражать других камней. 무서운 얘기하고 И не- 있습니다. Это страшно, в общем-то. 그러나 너희를 요동케 하는 자는 누구든지 심판을 받으리라. А смущающий вас, кто бы ни был, понесет на себе осуждение. 내가 구원을 받았다고 Вот я получил, 확신을 하고 уверен, что я получил 신앙생활을 잘 하고 있어요. спасение 좋은 마음으로. с хорошим сердцем добрым, да, хорошо живу духовной жизнью, вере, 그런데 но 다른 사람들이 내 구원의 문제를 자꾸 흔들어요. Но кто-то берут мой вопрос спасения и начинают расшатывать 어떤 가르침으로. с помощью каких-то учений. 그건 악한 거예요. Это зло ведь. 특히 믿음이 연약한 사람은 Особенно если у человека слабая вера, 이런 문제에 쉽게 요동하게 돼 он 있거든요. тоже подвергнется вот этому расшатыванию. 그래서 Да, очень 희생자가 легко. 나타나는 И 거예요. поэтому жертвы появляются. 그래서 너희를 요동케 하는 자는 누구든지 А смущающий вас, 심판을 받으리라. кто бы ни был, понесет на себе 자, осуждение. 갈라디아 사람들은 어떻게 구원을 받았어요? Вот галатийцы, как они получили спасение? 죄를 깨닫고 Они осознали грех, 예수 그리스도의 십자가의 복음을 믿었어요. уверовали в Евангелие о 매우 Христе. 단순한 진리였어요. Это была очень простая истина. 그리고 교회 가운데 함께 살았어요. И жили все при церкви. 복음에 합당하게 Да, 살았어요. жили достойно благой вести. 근데 어떤 유대에서 온 이스라엘에서 온 어떤 유대인들이 Но некоторые иудеи, пришедшие из Израиля, 그들은 원래부터 하나님 섬기는 습관이 있었잖아요. поскольку у них с самого начала была привычка служить Богу, 예수님 피로는 부족하다는 거예요. они говорили, что мало вот этой крови Иисуса Христа. 할례를 받았느냐? Вот вы прошли обрезание, 이런 문제가 생긴 겁니다. вот такие проблемы возникли. 너희를 누가 요동케 하느냐 그 말이에요. Кто вас смущает? 그런 사람들은 하나님의 심판으로 나아갈 것이다. Точно эти люди понесут на себе осуждение Божие. 그래서 색점이 바란 그 돌은 Поэтому 빼버리고 вот тот камень с 다른 язва 돌로 대신하는 겁니다. нужно было вынуть и заменить его другим камнем. 내가 항상 교회에 있으리라고 착각하지 마세요. Не будем заблуждаться, думать, что я всегда буду находиться в 주님 오실 церкви. 때까지 얼마만큼의 시간이 남아 있는지 모르지만은 Не знаю, сколько времени осталось до второго пришествия Господа. 우리를 요동케 하는 크고 작은 일들이 늘 교회 안에서 일어날 겁니다. Но в церкви всегда будут такие события, которые будут смущать нас, как здесь написано. 그래서 정신 차리고 신앙생활 해야 되는 게 Поэтому нужно 맞아요. быть всегда в разуме, да, 그냥 бодриться и жить духовной 사람들이 жизнью. 한쪽으로 몰려간다고 해서 우르르 같이 몰려가다가 망하는 사람들이 있는 거예요. Сколько людей, которые от того, что шли за какой-то толпой, да, и потом шли погибель.
맹목적인 신앙생활 안 됩니다. Вот нельзя допускать номинальную духовную жизнь. 성경이 우리의 나비가토르예요. Ведь Библия есть для нас навигатор. 성경이 말하는 단순한 그 말씀을 따라가는 것이 가장 옳은 겁니다. Самое правильное, просто следовать за словом, о котором говорит Библия. 자, 그래서 Поэтому 돌을 바꿔버리는데 меняют камень. 성경에 요압은 다윗이 이스라엘 왕이 되는데 큰 공을 세운 사람이에요. Вот на самом деле я, полководец, да, большую роль сыграл в том, чтобы Давид стал царем израильским. 근데 나중에 아도니아가 반란을 일으키는데 거기 참여해 Но 버리잖아요. потом он стал причастником или участником вот этого мятежа Адонии. Так? 그래서 결국 비참하게 И в 죽습니다. итоге он жалкой смертью погибает. 요압의 마지막이 안 좋았던 이유가 Вот 뭐냐면 в чем причина, почему конец жизни у Иава был плохим? 의로운 사람 둘을 죽이고도 돌이키지 않았던 Потому что 거거든요. он убил двух праведных людей, но не раскаялся. 그래서 요압 대신에 И 도나야를 군대 장관으로 삼아버립니다. вместо Иава полководцем ставят этого Ванея. 돌을 바꿔버린 거예요. Получается, поменяли камень. 자, 열왕기상 2장 보세요. Давайте откроем. 열왕기상 Третье 2장 царств, 2 глава. Третье царств, глава 2. 열왕기상 2장 Третье царств, глава 2. 31절 32절입니다. 31, 32. 31 и 32. 같이 읽어보겠습니다. Давайте читать. Царь сказал ему: сделай, как он сказал, и умертви его, похорони его, и сними невинную кровь, пролитую Иавом, с меня из дома отца моего. Да обратит Господь кровь его на голову его за то, что он убил двух мужей невинных и лучших его, поразил мечом без ведома отца моего Давида, Авенира, сына Нирова, военачальника израильского, и Амисая, сына Иеферова, военачальника иудейского. 아브넬을 죽이지 말라고 다윗이 명했거든요. Давид же просил его, то есть повелевал не убивать Авенира, 근데 но он 죽여버렸어요. убил его, Иав. 자, 그래서 И поэтому 여기 보면은 결국은 здесь мы читаем, что в итоге 아마사도 죽였어요. убил еще и 이건 Амисая 동생의 복수를 하기 위해서거든요. для того, чтобы отомстить за брата своего, братишку. 그리고 이 죄를 하나님 앞에서 회개하지 않은 И 거예요. не раскаялся в этих грехах перед Богом. 35절입니다. 35 стих. «И поставил царь Соломон Ванею, сына Иадаева, место его над войском, а Садока, священника, поставил царь место Авиафара». 자, 분하야를 요압 대신에 군대 장관으로 세웠다. 도를 교체한 겁니다. Ванею поставил, да, сына Иадаева, место Иава, да, тем самым поменял камень. 유다 Вы 기억하시죠? помните Иуду? 사도의 직분을 버린 유다를 대신해서 마띠아를 세웠잖아요. То есть Матвей был избран, да, вместо вот этого Иуды, который был лишен звания апостола. 범죄한 사울을 대신해서 다윗을 세웠잖아요. И вместо вот этого согрешившего Саула Бог поставил Давида. 도를 교체한 겁니다. Тем самым поменяли камень. 그리스도인도 죄 때문에 하나님 앞에서 쓰임을 받는데 부적격자가 될 수 있어요. Вот из-за грехов своих, да, вот Бог может не использовать христианина, он может стать недостойным. 고린도전서 9장에 보면은 1 Коринфянам 9 главе. 사도 바울 같은 Вот 사람도 даже такой человек, как апостол Павел, 자기가 버림이 될까 두려웠다 он 그랬잖아요. боялся как бы не быть оставленным. 버림을 받지 않기 위해서 자기 몸을 쳐서 복종케 했다고 이렇게 기억이 돼 И 있어요. там 기록되어 написано, что 있습니다. чтобы не быть оставленным, он усмирял и порабощал себя. 버림이 된다 무슨 말이에요? Что означает быть оставленным? 지옥에 간다 그 말이 아니고 Здесь не говорится о том, что в ад пойдет. 하나님께 더 이상 쓰임을 받지 못한다 그 말이에요. Это означает, что больше не будет использован Богом. 그리스도인이 하나님께 쓰임을 받지 못한다면 존재 이유가 없잖아요. То есть нет смысла существования, да, если христианин не будет использован Богом. 우리는 아, мы? 주님이 역사하는 교회 가운데서 반드시 필요한 존재가 되어야 됩니다. 필요한 Непременно 존재. должны стать нужными людьми, да, вот той церкви, где есть действие Бога. 그리고 귀하게 쓰임 받는 사람이 될 필요가 있어요. Стоит не обязательно быть нужным человеком, драгоценным образом использованным. 여러분이 교회 가운데서 임원으로 세워진 И 것은 то, что вы стали служителями церкви, 아직까지 여러분은 교회에 필요한 사람이라는 뜻이고 это говорит о том, что все так же вы еще нужны церкви.
그리고 И 주님이 귀하게 쓰시는 사람이라는 증거예요. и доказательство того, что Бог драгоценным образом использует вас. 그렇지만 안심하지 Но тем не 말고 менее не должны успокаиваться. 더욱더 주의 깊게 신앙생활을 할 필요가 있습니다. Стоит еще более внимательно относиться к своей духовной жизни. 실족된 많은 사람들이 Вот многие люди, которые соскальзывали, спотыкались, да? 한때는 필요한 사람이었고 한때는 귀히 쓰임을 받은 사람들이었던 Это ведь 거예요. были люди одно время, очень нужные люди, которых Бог драгоценным образом использовал. 우리는 И мы, 주님의 교회 가운데서 끝까지 주님께 쓰임을 받을 필요가 и 있습니다. стоит поэтому нам до конца продержаться в Церкви Божией и быть использованным им. 신앙생활은 마라톤이에요. 100m 달리기가 Да. 아니에요. Это же духовная наша жизнь в вере, это не 100-метровка, это просто марафонский бег. 끝까지 목적지까지 잘 달려갈 필요가 있는 И 겁니다. поэтому стоит хорошо бежать до места назначения, до конца. 자, 요한계시록 1장 Откровение, 1 глава, 요한계시록 1장 5절 6절입니다. 5-6 стихи. Откровение Иоанна, 1 глава, стихи 5 и 6. «И от Иисуса Христа, который есть свидетель верный, первенец из мертвых и владыка царей земных, Ему, возлюбившему нас и омывшему нас от грехов наших кровью Своею, и соделавшему нас царями, священниками Богу и Отцу Своему, слава и держава во веки веков. Аминь». 예수님의 피로 우리를 죄에서 해방시켰어요. Освободил нас от греха кровью Своей Иисус. 우리를 구원했어요. То есть Он спас нас, 우리를 사랑했기 때문이라고 и 얘기하잖아요. написано, потому что возлюбил нас. 항상 구원의 시작은 하나님의 사랑입니다. Поэтому всегда начало спасения лежит в любви Божией. 사랑에서 시작되는 Все 거예요. начиналось от любви Божией. 하나님이 우리를 사랑하셔서 Бог возлюбил нас 예수 그리스도의 피로 우리를 죄에서 해방을 시켰다. и освободил, то есть омыл нас от грехов с 죄는 помощью 우리에게 아무런 Иисуса. 권리도 없어요. И теперь грех не имеет никакой власти над нами. 그럼에도 계속해서 우리를 속이려고 해요. 마치 тем не 자기가 менее, 왕인 것처럼 권리가 있는 것처럼. Все так же хочет обманывать нас, как будто он царь, имеет какую-то власть. 우리를 해방시키고 끝낸 게 아니에요. И поэтому, освободив нас, на этом не закончилось. 우리를 On. 하나님을 위해서 하나님의 나라와 하나님의 제사장을 삼았다. И Он ради Господа сделал так, чтобы мы стали священниками Царствия Божия. 우리는 하나님의 제사장입니다. И поэтому мы не только цари, но и священники 우리는 Божии. 하나님의 나라입니다. И мы представляем себя Царство Божие. 요한계시록 5장 5 глава Откровения, 5장 9절 10절입니다. 9-10 стихи. 5 глава, 9-10 стихи. «И поют новую песнь, говоря, достоин ты взять книгу и снять с нее печати, ибо ты был заклан и кровью своею искупил нас Богу и всякого колена и языка, и народа, и племени, и соделал нас царями, священниками Богу нашему, и мы будем царствовать на земле». 여기 보면은 다시 한번 그리스도인들을 하나님이 제사장을 삼으셨다고 얘기합니다. Еще раз здесь говорится о том, что христиан Он сделал священниками, царями Богу. 거듭난 사람은 새 노래를 가지고 있는 거예요. То есть рожденный свыше человек имеет уже эту новую песнь, 새로운 간증을 가지고 있는 имеет 겁니다. новое свидетельство, 내가 어떻게 구원을 받았으며 как я получил спасение, 하나님의 은혜로 어떻게 지금 살아가고 있는지 교회 и как 가운데서 я живу, сейчас живу в церкви с помощью Божьей благодати. 하나님께 감사하고 찬양할 것이 항상 있는 То 거예요. есть всегда есть тема для того, чтобы благодарить Бога и восхвалять 시편 Его. 마지막에 호흡이 있는 자마다 주를 찬송할지어다 그랬죠. Все 여호와를 дышащее 찬송하라 да славит 그랬죠? Господа, написано в последних словах книги Псалтырей. 호흡이 있는 자가 누구예요? Дышащий – это кто? 생명이 있는 자, 살아 있는 자. У которого есть жизнь, он живой. 우리는 산자입니다. 하나님 То есть 앞에서. перед Богом мы живые. 나는 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라고 Я 그랬죠. Бог Авраама, Исаака и Якова. 나는 сказано. 모든 산자의 하나님이다 그럴 И 때에 когда говорится, что Бог, я всех живых Бог, 내가 바로 산자거든요. то есть и я как раз есть живой. 그래서 살아있는 산자는 항상 새로운 노래를 갖게 돼 И 있어요. поэтому живой, он всегда будет иметь и песнь новую. 간증을 좀 해주시죠. Когда просят посвидетельствовать, 간증할 말이 없어요. а мне нечего свидетельствовать. 비정상이죠. 비정상. Ненормально это. 그리스도인이 왜 간증할 말이 Но 없어요? почему у христиан нет того, чтобы о чем свидетельствовал? 항상 새 노래를 부르는데. Всегда должен петь песнь новую. 자, 어찌됐든 Во всяком случае, 하나님 앞에서 우리는 перед Богом мы
나라와 하나님 나라와 제사장입니다. Мы являемся и царями Царства Божьего, и 하나님이 그렇게 священники. 우리를 제사장으로 삼으셨다 그 Если 말이에요. Бог так нас поставил священниками, 우리가 찾아본 계시록의 두 말씀은 и вот эти два места, которые мы нашли в Откровении, 그리스도인이 하나님 앞에서 제사장이 되었다는 사실을 선포하고 있는 как бы 겁니다. провозглашается, что христиане стали священниками перед Богом. 그래서 보혈의 공로를 힘입어 죄 사함을 받았고 Получили прощение грехов благодаря вот этой драгоценной крови Иисуса 그때 성령을 Христа. 받았어요. И тогда мы получили Духа Святого, 하나님의 아들이 됐어요. стали детьми Божьими. 그리고 동시에 하나님을 직접 섬기는 제사장이 되었다는 И в 사실입니다. то время, еще в то время, это одновременно тот факт, что мы теперь напрямую можем служить Богу, мы стали священниками. 베드로 사도도 우리가 읽었던 말씀처럼 Также Петр, апостол Петр, как так мы читали здесь, 하나님께 신령한 제사를 드리는 거룩한 제사장이 될지어다 이렇게 될지니라 이렇게 말씀하잖아요. он же провозглашает, что вы будете теперь священниками, которые будете служить духовно Богу. 자, 구약 성경을 읽어보면은 А если читать Ветхий Завет, 여러 사람이 나오거든요. 이스라엘 무리 가운데. среди израильтян мы встречаемся с разными личностями. 그 중에서 누가 가장 눈에 띄고 가장 영광스러운 사람으로 보입니까? Вот среди них кого бы вы выбрали, да, чтобы самый такой выдающийся, самый славный человек? 이스라엘 사람들에게 물어보면은요. Если спросить израильтян, 다 같이 한 목소리로 они 제사장이라고 말할 거예요. единогласно скажут, что это священники, 하나님을 섬기고 которые служат Богу, 직접 하나님께 나아갈 수 있는 사람이잖아요. напрямую могли идти к Богу. 가장 존귀하고 거룩한 존재였던 겁니다. Самые такие почетные люди были драгоценные. 근데 제사장의 자격은 아론의 후손이어야만 됐어요. Но кто мог стать священником? Только потомки Аарона. 근데 신약 시대의 제사장은요. А вот новозаветное время священники. 거듭난 그리스도인이어야만 되는 거예요. Нужно обязательно, чтобы это был рожденный свыше христианин. 거듭난 그리스도인이라는 말도 사실 합당한 말은 아니에요. Фактически вот это же немножко не совсем соответствует вот это слово «рожденный свыше человек». 그리스도인이다라는 말 속에 이미 거듭났다는 말이 들어가 있어요. Рожденный свыше христианин, когда говорим. Уже когда говорим христианин, там уже вкладывает смысл, что это рожденный 근데 свыше. 왜 거듭난이라는 말을 그리스도인 앞에 붙였을까요? Но почему перед словом христианин ставим еще слово «рожденный 저희가 свыше»? 설교할 때에 То есть, 주로 в основном, когда я проповедую, 그리스도인이라고 하는 사람은 많은데 вот многих можно назвать 참으로 христианами, 거듭난 사람은 적기 때문에 но поскольку мало людей, которые действительно при этом родились свыше, 명목적인 그리스도인들과 구별하기 위해서 거듭난이라는 и 말을 붙인 чтобы 겁니다. отделить, да, то есть различить от номинальных христиан, я вот специально вставляю слово «рожденный свыше христианин». 그래서 모든 그리스도인은 직접 그리스도께 나아갈 수가 있습니다. Поэтому все христиане, они напрямую могут идти к Христу. 구약시대 제사장들이 희생 제물을 드렸잖아요. Вот ветхозаветные священники, они приносили жертву Богу, так? 신약시대 제사장인 그리스도인들은 А в новозаветное время христиане, то есть священники, 자기 몸을 제사로 드리는 должны 거예요. предстать себя, тела свои Господу. 자, 예배라는 말은 Вот слово «служение» 구약의 제사라는 말을 신약으로 표현할 때 예배 이렇게 말하는 это 겁니다. ветхозаветное время это было богослужение, да? Теперь новозаветное время превратилось, поменялось на служение. 그래서 제사라는 말과 예배라는 말은 같은 말이에요. Поэтому жертва и служение это одно и то же. 로마서 12장 Римлянам 12 глава. 1절 2절입니다. 1-2 стихи. 12 глава, 1-2 стихи читаем. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благогодную Богу для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная». 거룩한 산 제사를 가리켜서 영적인 예배다 그랬습니다. То есть вот эту живую жертву, да, священную, святую, это по-другому, это разумное служение наше. 예, 혹은 뭐 라주업너이든지 혹은 뭐 두호업너이든지 상관없습니다. Разумное или духовное 말이니까요. служение, это одно и то же. 자, 그런데 Но, 그러면 내 몸을 산제사로 드린다라는 것은 무슨 말이에요? а что же означает представить тела наши, вашу жертву живую? 2절에 보면은 Во втором стихе. 먼저 하나님의 선하시고 기뻐하신 뜻이 무엇인가 구별하고 Сначала нужно отделить, да, разделить,
чем заключается воля Божия, благая, угодная, 근데 совершенная. 하나님의 뜻을 먼저 분별해야 됩니다. Четко нужно уметь различать сначала 그 волю Божию. 하나님의 뜻을 따라서 И в соответствии с этой волей Божией 내 몸을 я тело свое 그 하나님의 뜻에 굴복시키는 것, 순종하는 것을 가르치는 거예요. подчиняюсь, да, повинуюсь вот этой Божьей воле. 주일에 우리가 모일 때 예배하러 모인다 그러잖아요. Когда мы говорим, что идем на богослужение в воскресенье в церковь, 그 몹시 좁은 뜻의 의미예요. это очень в узком понимании, когда так 성경이 говорим. 말하는 예배는 В библейском понимании слова богослужение, 거듭난 사람이 это служение, да, разумно, когда рожденный свыше человек 성경을 통해서 하나님의 뜻을 분별하고 четко умеет различать волю Божию по Библии 그 뜻에 자신을 굴복시키는 и 것을 가리키는 거니까 подчиняет, повинует себя, да повинуется вот этой воле Божией. 예배는 끝이 없어요. Поэтому служению этому нет конца, разумному 구원받은 служению. 날부터 주님 앞에 서는 날까지 우리의 삶이 예배가 되는 거예요. То есть получается, 제사가 되는 거예요. жертвоприношение, наверное, с нашей стороны, либо разумное служение, это со дня получения спасения до того момента, когда встретимся с Христом. 사람들이 예배라고 좁은 뜻으로 주일날만을 가리키는 거. Люди думают так, что богослужение это ограничено, что это воскресенье, только иду на 그러한 богослужение. 생각들을 이 성경을 따라서 깨뜨린다면 Но если они свои мысли просто разобьют до соответствия на основе этого стиха, 더욱더 그리스도인다운 삶이 드러날 수 있을 и 거예요. тогда все больше будет уподобляться Христу, показывать, насколько он христианин в своей 마치 жизни. 주일 오전 시간을 А то как будто только воскресенье до 그냥 обеда, 하나의 의무처럼 это как обязанность 그 моя. 오전만 참석을 하면은 Если буду участвовать, 나머지 일주일은 모든 것이 자기 뜻대로 사는 것처럼 착각한단 말이에요. да, и буду думать, а остальное время, в течение всей недели, буду жить так, как я хочу. 왜 그런 일이 Но 벌어지느냐? почему такое может произойти? 1차적으로 Прежде всего, 예배라는 말의 성경적 의미를 올바로 알지 못했기 потому 때문에 что 그런 일이 벌어진 в 거예요. библейском понимании он неправильно понимает, то есть вот это вот разумное служение, что это такое. 자, 그래서 그러면 구체적으로 어떻게 해야 하나님이 기쁘게 받으실 그 제사장이 거룩한 제사장이 될 수 있겠어요? Хорошо, что нужно делать, чтобы ты стал угодным для Бога вот этим священникам? 구약 성경을 한번 Давайте откроем 찾아봅시다. Ветхий Завет. 레위기 7장입니다. Левит, 7 глава. 레위기 7장 30절에서 34절. 7 глава с 30 по 34 стихи. 레위기 Левит, 7장 30절에서 34절입니다. 7 глава книга Левит с 30 по 34. Читаем. «Своими руками должен он принести в жертву Господа, тук с грудью должен он принести, потрясая грудь перед лицом Господним. Тук сожжет священник на жертвеннике, а грудь принадлежит Аарону и сынам его, и правое плечо, как возношение из мирных жертв ваших, отдавайте священнику. Кто из сынов Ааронов приносит кровь из мирной жертвы и тук, тому и правое плечо на долю. Ибо я беру от сынов Израилевых из мирных жертв их грудь потрясания и плечо возношения, и отдаю их Аарону священнику и сынам его, вечный участок от сынов Израилевых». 자, 이스라엘 백성이 하나님께 화목 제사를 드립니다. Вот израильский народ приносит Богу жертву мирную. 제사를 드리는 방법은 화제입니다. 불태우는 거예요. А какой способ это приношение жертвы, когда сжигается эта жертва? 그리고 제사를 지낸 다음에 И после того, как эту жертву совершили, 제사장 몫에 음식을 남기는데 то есть оставляют пищу для священников, 자, которая им 여기 положена, 제물에 흔든 가슴과 든 뒷다리를 그 제사장 몫으로 돌리라고 했잖아요. и вот сказано, да, чтобы вот принесли в качестве жертвы, значит, оставили священнику это через грудь потрясания и плечо возношения. 레위기 10장 한번 보죠. 10 главу посмотрим. 14절, 15절에 같은 얘기가 있습니다. Также говорится о том же 14-15 стихе. «И грудь потрясания, и плечо возношения ешьте на чистом месте, ты и сыновья твои, и дочери твои с тобою, ибо это дано участок тебе и в участок сынам твоим из мирных жертв сынов Израилев. Плечо возношения и грудь потрясания должны они приносить жертвами тука, потрясая перед лицом Господним, и да будет это вечным участком тебе и сыновьям твоим с тобою, как повелел Господь». 흔든 가슴이니까 가슴 부위를 흔드는 거예요. Грудь потрясания, да, в области груди вот это потрясают. 그 다음에 오른쪽 Затем 뒷다리를 들어 올리는 плечо 겁니다. возношения это превозносят, вот так поднимают заднюю часть голени 근데 жертвы, 우리는 а мы
우리 몸을 제사로 드리는 거니까 А мы свои тела представляем в виде жертвы, 우리 да? 몸의 가슴이죠. Поэтому это грудная часть нашего тела. 우리의 마음을 얘기하는 Здесь 거예요. речь идет о сердце нашем. 하나님이 우리 마음을 원하시는 То есть 거고 Богу угодно сердце наше, 그다음에 душа. 오른쪽 뒷다리거든요. 정확하게 Если 얘기하면 точнее сказать, вот плечо возношения – это задняя часть голени, так, животного. 우리의 마음뿐만 아니라 жертвы. 올바른 행실도 원하시는 거예요. Значит, Богу угодно не только наше правое сердце, но и правильный поступки. 하나님이 우리에게 Да. 받고자 원하시는 것이 뭡니까? Что же Бог хочет от нас получить? 우리의 마음과 Это 행실을 сердце 원하시는 наше и 겁니다. поступки наши. 중요합니다. 마음과 поэтому 행실이에요. Очень важно именно сердце наше и дела, 그래서 поступки. 요제를 드린다 그 말은 И 흔들어 드린다는 поэтому 거는 грудь потрясаний, что это означает? Когда, 우리의 마음을 하나님께 드릴 때 기쁘게 받는다는 что 얘기예요. когда мы представляем тело, то есть сердце наше отдаем Богу, вот тогда Бог с радостью принимает. 잠언 23장에 В 보면은 23 притчах. 내 아들아 네 마음을 나에게 주며 Сын мой, представь сердце свое мне, типа, да? 그 눈으로 내 길을 즐거워할지어다. И тогда я буду радоваться. Давайте посмотрим 네 точнее. 잠언 23장 Я 26절. не хочу сочинять. 23 притча. 잠언 23장 26절입니다. Притча 23, 26 стих. «Сын мой, отдай сердце твое мне, и глаза твои да наблюдают пути мои». 하나님은 우리에게 마음을 원하셔요. То есть Бог желает от нас сердце, чтобы мы отдали сердце Ему. 우리 마음이 어떠한지 알고 싶어 하십니다. Богу хочется узнать, какое у нас сердце. 그래서 기독교는 내용이 없는 형식이 아니에요. Поэтому в христианстве вот нет каких-то формальностей бессодержательных. Да? 마음이 없는 의식을 가르치는 것이 а닙니다. И здесь мы не указываем на какие-то обряды, ритуалы, куда не вкладывается сердце. 항상 성경은 하나님을 섬길 때 Всегда Библия при служении Богу говорит, 네 마음과 네 마음을 делай это 다하고 всем сердцем, 네 성품을 다하고 네 힘을 다하여서 하나님을 всем 섬기라고 이렇게 되어 разумением 있습니다. своим, да, всей силой служи Господу, 전 сказано. 인격적인 것이에요. Это 신앙이라는 вся 거는. личность должна быть вовлечена в нашу 근데 духовную жизнь. 이스라엘이 왜 자꾸 하나님께 책망을 Но 받냐면 почему Бог всегда обличал 제사는 израильтян? 드렸어요. Вот приносят жертвы, 근데 마음이 들어가지 않아요. но сердце не вкладывали. 죄에 대한 회개도 없어요. И нет покаяния насчет грехов. 형식적으로 제사를 계속 드리는 То 거예요. есть формально без конца приносили жертвы. 너희가 전심으로 나를 찾고 찾으면 나를 만날 것이다 Но 그랬거든요. если вы 온 всем 마음으로. сердцем будете искать меня, то найдете. 여러분 신앙생활에서 문제는요 마음이에요, 마음. Поэтому всегда проблема в нашей духовной жизни, она связана с этим сердцем нашим. 하나님은 먼저 우리의 마음을 원하신다. То есть Богу прежде всего угодно наше сердце. Как? 근데 사람 마음은 Но человеческое сердце, 항상 느슨해지기 마련이에요. она всегда склонна к тому, чтобы расслабляться. Так? 마음이 자꾸 И 느슨해지니까 когда душа все время расслабляется, 사도 베드로는 апостол Петр 너희 говорил, 마음의 허리를 동여 매라 그랬어요. припоясьте чресла ваши, написано. 왜? Почему? 마귀가 우리에게서 노리는 것도 마음이에요. Потому что дьявол что хочет у нас забрать? Душу 그러니까 항상 нашу. 마음이 하나님을 향하도록 주의해야 됩니다. Поэтому нужно быть очень 마음을 지켜야 внимательным. 됩니다. Хранить нужно свое сердце, чтобы сердце всегда было направлено Богу. 실제로 세상에서 많은 사람들이요. На самом деле многие люди в этом мире 세상을 향해서는 마음으로 활짝 열어요. широко раскрывают свое сердце к этому миру, так, 근데 для 하나님을 мира. 향해서는 마음을 А вот для 닫아버립니다. Бога, перед Богом, закрывают свое сердце. 자, 고린도 교회 성도들은 어떻게 했어요? Вот святые в этой церкви Коринфе, как они поступали? 거짓 일꾼들에게 미혹이 돼가지고 그들에게는 마음을 열었어요. Они обольщались, да, лже вот этим работникам, да, и для них открывали свое 그리고 сердце. 사도 바울은 도리어 편론했다 그랬거든요. Тем не менее, 판단했다고 они 돼 있잖아요. осуждали Павла, апостола. 사도 바울에 대해서는 문을 닫아버린 То есть, 거예요. получается, дверь сердца свою закрыли для Павла. 우리는 하나님을 향해서 마음을 열어야 되고 А мы всегда должны иметь открытые сердца по отношению к Богу. 하나님의 일꾼들을 향해서 마음을 열어야 И 됩니다. открывать свои сердца для служителей Божьих. 왜 하나님이 제사장에게 제물의 가슴을 흔들라고 Вот 하셨을까? почему вот священникам Бог, да, повелевал, вот, чтобы они приносили жертву с потрясанием.
구원 с 받았을지라도 грудью потрясания. 쉽게 마음이 둔해지기 때문에 Это 그렇습니다. почему? Потому что даже если получили спасение очень легко, наше сердце чем-то 가슴을 отягчается. 흔든다 그 말은 Отягчается. 마음을 깨운다는 То есть 얘기예요. грудь потрясания, это означает, что ты как бы пробуждаешь свое сердце заново. 예수님도 Также Иисус 제자들에게 마음이 둔해지는 것을 경계했습니다. предупреждал, чтобы не отягчали сердца учеников. 누가복음 От 21장, Луки 21 глава. 누가복음 21장 От Луки 21 глава, 34절에서 36절입니다. с 34 по 36. 21 глава стихи с 34 по 36. «Смотрите же за собой, чтобы сердца ваши не отягчались объедением и пьянством и заботами житейскими, и чтобы день тот не постиг вас внезапно. Ибо он, как есть, найдет на всех живущих по всему лицу земному. И так бодрствуйте на всякое время и молитесь, да сподобитесь избежать всех сих будущих бедствий и предстать пред Сына Человеческого». 스스로 조심하라고 했습니다. Он говорит, смотрите же за собой, наблюдайте за собой, будьте осторожны. 방탕하다. Вот обиде. 방탕하다 그 말은 распутство. 하나님 말씀에 주의하지 않고 산다 그 말이에요. Это означает, что человек живет не внимая словам Божьим, 그리고 술 취한다. опьяняются, 세상의 기쁨을 추구하고 살아요. объедаются, живут для радости этого мира. 그러니까 자기 삶을 염려하는 거예요. То есть и заботиться только житейским делами. 이런 것들이 마음을 둔하게 하는 И 것들인데 все это отягчает сердце человека. 뜻밖의 주님 오실 날이 올 거라는 거예요. 뜻밖의 순간에. А вот внезапно же может прийти День Господень. 그래서 항상 하나님 앞에서 Поэтому всегда перед Богом 항상 기도하고 깨어 있으라. нужно бодрствовать и молиться. 여러분 신약 성경에서 깨어 있으라는 말이 얼마나 자주 나옵니까? Часто мы встречаемся с этим словом «бодрствуйте», да, в Новом Завете. 왜 깨어 있으라 그럴까요? Почему мы должны бодрствовать? 그리스도인이 자기가 누구인지 무엇을 위해서 사는지 망각해버리고 Потому что христиане забывают порой, кто он, для чего он живет. 졸거나 자거나 Дремлет, либо спит. 이런 사람들이 많기 때문에 그러는 거예요. Таких людей много, поэтому сказано 반복적으로 «бодрствуйте». 우리를 말씀으로 깨우시는 겁니다. То есть тем самым без конца пробуждает нас Господь 우리 Словом 이렇게 Божьим. 모인 것도요. Также то, что мы собираемся вот так, 하나님이 말씀으로 우리를 깨우시기 위함이에요. это все для того, чтобы опять пробудить нас Словом Божьим, чтобы бодрствовали. 사람이 어디에다가 내 마음을 팔고 있느냐, Вот на что Господь, человек отдает свое сердце. 어디에다가 초점을 맞추고 사느냐 그 말이에요. 내 마음이. Вот мое сердце, на чем сконцентрированы и живем мы. 항상 그것의 노예가 됩니다. Вот всегда мы становимся как раз рабами всего этого. 내가 마음에 가득한 것들이 있잖아요. 어떤 생각들이. Вот у меня много, сердце мое, да, избыточествует, всякими 어떤 원하는 мыслями, 것들이 да, 있잖아요. всякие желания, хотения у меня 거기에다가 есть. 정신 팔면은요. Если мы действительно будем фокусироваться только на этом, 그럼 거기 노예가 되는 и 거예요. тогда 완전히. становимся полностью рабами этого. 둔한 마음을 가진 채 주님 앞에 서지 않도록 주의하라는 겁니다. Значит, мы должны смотреть за собой, чтобы сердца наши не отягчались. 재림이 가까움을 볼수록 Чем приближается больше, ближе вот это второе пришествие, 신앙의 잠을 자지 않도록 서로 마음을 흔들어서 깨워야 되는 нужно всегда 거예요. вот потрясать друг друга, да, чтобы не впали в спячку. 서로 마음을 흔들어 깨우려면은요. А для того, чтобы вот так вот потрясать друг друга, да, и будить, 서로에게 관심을 가져야 это 되고 означает, что проявлять заботу друг о друге, 함께 интересоваться, 모여야 되는 거예요. вместе собираться почаще. 모이기를 패하는 사람의 어떤 습관과 같이 하지 말라고 했습니다. Сказано, не берите пример с тех, которые имеют привычку оставлять свои 교회가 собрания. 힘이 생기는 방법은 Вот как церковь может обрести силу? 자주 모이면 모일수록 더 교회는 Чем 강해지는 겁니다. чаще будет собираться, тем сильнее будет церковь. 마귀가 Вот дьявол 모이는 것을 해이하게 가볍게 여기도록 하는 거예요. делает так, чтобы человек легкомысленно относился к вот этим собраниям. 그리스도인들은 특히 임원들은요. Христиане, поэтому особенно служители, 교회의 모임에 что касается собраний церкви, 무슨 모임이든지 최선을 다해야 되는 то есть 거예요. какое бы собрание ни было, мы должны прилагать все усилия собираться, малое или большое 그래야 собрание. 힘을 갖게 되는 И тогда 겁니다. церковь 공급 때문에 그런 거예요. будет иметь силу, да, и вы будете сильны, поскольку подкрепляетесь. 그래서 한마디로 Одним словом, 그리스도인의 삶은 жизнь христиан 요제의 삶이에요. – это 요제의 삶. жизнь как бы
потрясания, грудь потрясания, 그다음에 будем 두 так 번째 говорить. 거제라 그랬잖아요. И 거제. второе это плечо возношения. 오른쪽 뒷다리거든요. Это правая сторона голени, правая 왜 왼쪽이 сторона. 아니고 오른쪽 Почему не 뒷다리일까요? левая сторона голени, часть голени, а правая часть? 잠언에 В 보면은 книге притчи 지혜자의 마음은 오른쪽에 있고 сердце мудрых на правой стороне, 우매자의 마음은 а 왼편에 있다 сердце 그랬거든요. глупых на левой стороне. Да? 성경에서 오른쪽은 항상 하나님 쪽이에요. То есть правая сторона Библии это всегда Божья сторона. 선한 쪽이고 의로운 쪽이에요. Благая сторона и праведная. 근데 왼편은요? А вот левая сторона 마귀편이거든요. это сторона дьявола. 불의의 편이에요. Неправды. 쉽게 예를 들면 마태복음 25장에 Один из 양과 примеров. 염소의 비유가 있잖아요. Притча есть, да, о козлах и овцах в 25 главе Матфея. 양과 염소를 구분할 때에 Вот когда отделялись козлы от овец, 양은 어느 쪽에 세웁니까? а овцы на какую сторону были поставлены? На 오른쪽에. правую сторону. 염소는요? А козлы на 왼편이거든요. левую сторону отделялись. 명확하게 구분될 거예요. Четко будем отделены. 중간지대는 없어요. То есть нет вот этой нейтральной середины. 그리스도인이거나 стороны. 아니거나 둘 중에 То есть 하나예요. либо ты христианин, либо нет. Одно из двух. 세상에 한 발 들어가고 교회에 한 발 놓고 이런 거 없어요. Такого нет, чтобы одна сторона в этом миру была, а вторая сторона в церкви. Нога в церкви. 하나님은 분명하게 То есть насколько 구별하십니다. Бог четко разделяет. 그래서 Поэтому 제사장이 오른편 뒷다리를 먹는 것은 вот то, что священник ел потом вот эту правую часть голени, 하나님의 길, 올바른 길을 걸어가야 될 것을 얘기하는 거예요. тем самым говорит отцом, что нужно идти правильным путем, Божьим путем. 근데 요제와 동시에 거제를 드리거든요. Но то вместе с грудью потрясания приносили также плечо возношения совершалось. 하나님은 마음뿐만 아니라 Это говорит о том, что Бог не только на сердце 마음에서 смотрит, 나온 행실까지도 하나님께 드릴 것을 말하고 있어요. говорит о том, что даже и поступки от сердца мы должны все это представлять для Бога. 내 삶 속에서 하나님께 일상생활 속에서 Вот. 하나님께 드릴 만한 마음과 행실이 있느냐 중요한 문제죠. Очень важный вопрос вот в моей ежедневной жизни. Могу ли я что, да, представить Богу, отдать сердце свое, либо там поступки 그러면 какие-то? 구체적으로 어떤 것들을 하나님께 드릴 수 있겠느냐? Хорошо, конкретно, что я могу представить Богу? 하나님이 Представить. 무엇을 기쁘게 받으실 거냐? Что же Бог примет как угодно Ему, радостно? 아가서 5장 1절입니다. Давайте откроем Песни песней. 1 глава, 5 стих. 아가서 5장 1절. Песни песней, 1 глава, 5 глава, 1 стих. 예, 5 глава, стих 읽어보겠습니다. 같이. 1. Нашли 677 страница. Давайте вместе читать. «Пришел я в сад мой, сестра моя невеста, набрал мира моей с ароматами моими, поел сотов моих с медом моим, напился вина моего с молоком моим. Ешьте, друзья, пейте и насыщайтесь, возлюбленные». 나의 누이 나의 신부야 술람미 여인을 가리킵니다. Сестра моя невеста, здесь имеется в виду Суламита. 내가 내 동산에 들어와서 내 동산이 바로 술람미 여인 가리키는 말이에요. «Пришел я в сад мой», да? Здесь указывается как раз Суламита, 그런데 имеется в виду. 솔로몬은 교회의 그리스도의 그림자이고 Но мы знаем, что Соломон как раз прообраз Иисуса Христа, 술람미 여인은 а Суламита 교회의 그림자잖아요. это прообраз церкви. 그러니까 내가 내 동산에 들어와서 즉 교회에서 이렇게 이해하면 되는 И 거예요. поэтому пришел я в сад мой. Под сад мой можно подразумевать церковь как 뭘 раз. 거두는 거예요, 그리스도께서? И что набирает христианин там? 나의 몰약과 향 재료를 거두고 Набрал мира моей с ароматами моими. 몰약은 Мира 그 죽은 시체의 방부제로 쓰잖아요. это как консервант, который мажется на тело мертвого человека. 성도에게는 Значит, у святых христиан 주님을 위한 희생과 죽을 만큼의 고난이 있다는 거예요. есть вот эта жертва для Господа, да, и вот эти вот скорби, наверное. 근데 하나님이 그거를 기쁘게 연락한다 그 말이에요. 거둔다는 거는. Но вот это набрал, это означает, что Бог это с радостью принимает. 고난의 삶이 있다는 거예요. 복음 Да? 때문에. За благовестие будет вот эта жизнь скорби, трудностях. 자, 그다음에 두 번째는요. И во-вторых, 향유가 저기 뭐예요? 향재료를 또 거둔다 с 그랬잖아요. ароматами моими еще он набрал. 향재료라는 거는 우리가 쉽게 생각하면 성막 안에 분향단이 있잖아요.
Вот курильница как раз была жертвенна, курильница, да, как 거기에 раз 향을 скинии. 피우잖아요. И там воскуряли 그러면 фимиам. 연기가 위로 올라가면 하나님이 Да. И когда 기뻐하신다. аромат дым поднимался вверху, это было угодно Богу. 주님의 Ароматы. 영광을 위해서 받을 만한 기도를 드리는 것을 얘기하는 Здесь 겁니다. имеется в виду о молитве, да, которую мы возносим для славы Божией. 그러니까 고난의 삶을 받으시고 Итак, 우리의 기도의 삶을 받으신다 그 Бог 말이에요. принимает нашу жизнь с скорбями и трудностями всякими, и жертвами, и принимает наши молитвы. 성도에게는 이게 있습니다. И это все есть у святых. 그 다음에 나의 꿀송이와 꿀을 먹는다. Затем поел сотов моих с медом моим. 주의 말씀이 꿀송이처럼 달다고 Слово Твое, 했잖아요. Господи, как слаще меда. 성경을 읽고 묵상하는 삶이 있다 그 말이에요. Имеется в виду, что человек читает Библию, размышляет. Вот эта жизнь 이 есть. 삶을 하나님이 받으신다는 И 겁니다. эту жизнь Бог принимает. 그것도 기쁘게 И 받으신다는 с 거예요. радостью это принимает. 그 다음에 내 포도주와 Затем 젖을 마셨다. напился вина моего с молоком 여기 моим. 포도주와 젖이 뭘까요? Что означает здесь вино и молоко? 복음을 전파하는 삶을 말하는 겁니다. Это жизнь благовестия. 이사야 성경 55장 한번 Исайя 봐보세요. 55 откроем. Исайя 55. 이사야 성경 55장 1절에서 3절 보면은요. 55 главе с 1 по 3 стихи. Читаем. «Жаждущие, идите все к водам, даже вы, у которых нет серебра, идите, покупайте и ешьте, идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб, и трудовое свое за то, что не насыщает? Послушайте меня внимательно и вкушайте благо, и душа ваша да насладится туком. Преклоните ухо ваше и придите ко мне, послушайте, и жива будет душа ваша, и дам вам завет вечный, неизменной милости, обещанный Давиду. 주님께 나와서 값없이 포도주와 젖을 사라 그랬습니다. Придите к Господу и без всякой платы, без серебра покупайте 여기 вино и воду». 포도주와 젖이 뭐냐면 Это вино и молоко. То есть что означает это вино и молоко? 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. 그리하면 너희 영혼이 살리라. Вот эта фраза «преклоните ухо ваше, придите ко мне и послушайте, и жива будет душа 영혼을 ваша». 살리는 복음의 말씀을 가리켜서 포도주와 젖이라고 표현한 Значит, 겁니다. под благовестием, да, которое оживляет наши души, здесь имеется в виду как раз вино и молоко. 이건 영원한 언약이고 Это вечный завет 다윗에게 허락한 확실한 은혜다. и неизменной милости, обещанной Давиду. 여기 다윗은 바로 그리스도의 조상입니다. Давид – это тот, который действительно был предком этого Давида. 그래서 복음을 통해서 영혼이 이수사. 구원받을 것을 지금 이렇게 말하고 있는 거예요. То есть здесь на самом деле имеется в виду, что через благую весть человек получает спасение. 근데 그리스도가 동산에 들어와서 교회 안에서 무엇을 받냐고요? 포도주와 젖. Да хорошо, христиан, когда Христос входит вот это в сад свой, да, в церковь, да, что он набирает? 복음 Миру, 전파하는데 ароматы. 힘쓰는 삶인 거예요. То есть когда видишь, что люди жертвуют собой для благовестия, 그러니까 하나님께서 성도의 삶 중에서 받으시는 것이 뭐냐 그럴 и 때 когда мы сказываем, хорошо, что же Христос принимает от жизни христиан, верующих? 말씀을 묵상하는 삶입니다. Что он видит, когда видит жизнь, человек читает слово и размышляет. 두 번째는요. И во-вторых, 희생하고 고난받는 삶이에요. когда видит жизнь, да, с жертвами, с трудностями всякими. 그 다음에 세 번째는 И в-третьих, 기도하는 삶을 받으셔요. он принимает жизнь, когда человек живет с 네 молитвой. 번째는 В-четвертых, 복음을 전하는 삶을 받으셔요. он принимает жизнь такую, когда и в этой жизни есть благая весть, благовестие. 우편 귓다리를 흔든다는 것이 이걸 말하는 Вот что 거거든요. означает плечо возношения. 어려운 거 하나도 없잖아요. Я не думаю, что здесь сложно что-то 우리가 есть. 늘 하는 거잖아요. То, что мы всегда и делаем 우리가 каждый 늘 하지만 день. 그게 얼마나 귀중한 것인지 미처 모르는 것들이에요. Единственное, что мы делаем это ежедневно, иногда не осознаем, насколько это драгоценное дело. 설교할 때마다 말씀을 읽고 묵상하세요. 기도하세요. Каждый раз 복음 во время проповеди 전하세요. говоришь, читайте слово, проповедуйте, размышляйте. 무슨 공산당 모토처럼 들릴지도 Может 몰라요. быть, уже как какие-то коммунистические девизы вы слышите это. 아무 감각 없이 들릴지도 몰라요. Может, 자꾸 совершенно без 들으니까. всяких чувств иногда мы это воспринимаем, поскольку часто слушаем. 근데 그것이 신앙의 핵심인 거예요. Но ведь это и 신앙생활의 핵심. является сутью, ядром всей нашей духовной жизни. 여기서 흐트러지면 다 Да, 흐트러지는 если 거예요. вот здесь расшатаемся, все расшатается.
그래서 Поэтому 주님은 이걸 받으신다고 분명하게 우리에게 말씀하신 겁니다. Бог четко говорит о том, что все это Он принимает. 그래서 우리는 제사장으로서 Поэтому мы, будучи священниками, 요제를 드려야 되고 должны 거제를 приносить 드려야 되고 плечо возношения, грудь потрясания. 우리의 마음이 깨어 있어야 되고 Мы должны бодрствовать в душе. 실제로 올바른 행실이 있어야 И 됩니다. 주님의 реально 영광을 уже 위해서, должны быть правильные поступки для 주님의 славы 복음을 Божьей, 위해서, 주님의 교회를 위해서 для благовестия Господи, для Церкви Божией. 두 개가 다 있는 거예요. Все это должно быть, и то, и другое. 그리고 시편에 보면은요, И когда читаем Псалтырь, 그 발과 관련해서 다윗이 이렇게 기도하거든요. вот Давида в связи с 시편 17편에 보면은 в 17 псалме, 나의 발로 암사슴 발 같게 하시며 вот про ноги говорит, да, что ноги мои, как ноги лани там или оленя. 자기 발이 왜 암사슴 발같이 되게 해달라고 А 기도했을까요? почему он так молится, чтобы ноги стали подобны, как ноги оленя? 짐승의 뒷다리를 한번 생각해 Вот 보세요. давайте опять вспомним заднюю часть голени животного. 달려가거나 뛰어서 Да. 올라갈 때 매우 중요한 역할을 Вот, 해요. голень, да, вот играет огромную роль для того, чтобы участвовать в прыжке, беге. 여러분, 하나님은 우리의 발이 암사슴 발 같기를 То есть Бог 원하십니다. хочет, чтобы и наши ноги были похожи на ноги оленя. 혹시 TV 보시다가 Может быть, смотря телевизор, 댐이 있는데 사슴들이 막 이렇게 위로 올라가는 거 보셨는가 может, вы 모르겠어요. видели, да, как олени сбираются там наверх, там, или лань высоко сбирается, там, 묘한 특성이 있어요. вот эти по скалам, у них особенность такая, да? 뒷다리를 이용해서 자꾸 위로 올라가는 Они 거예요. используют как раз заднюю часть голени, да, и легко поднимаются вперед. 그리스도인의 발이요. Поэтому и ноги христиан, 암사슴의 발처럼 они как ноги у оленя, 자꾸 위의 것을 추구하는 всегда даже стремиться к вышнему, 그리고 верхнему. 주님의 뜻대로 살아가는 그걸 원하기 Да. 때문에 И Бог желает, чтобы мы жили по Его воле, поэтому 다윗이 자기 발을 암사슴의 발같이 해달라고 하고 기도한 거예요. недаром Давид просил в молитве, да, чтобы ноги его были как у оленя. 하박국 Авак- 성경 Книга пророка Аввакума, 906 страница. 하박국입니다. 하박국 Аввакум, 906 страница. 3장 19절 Сначала давайте найдем 미가 나움 страница. 하박국입니다. 906 страница, 3 глава, 19절입니다. 19 стих, страница 908. Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня. Начальнику хора. 자, 여기 지금 시편을 인용을 했는데 Так цитируется как раз Псалом, 주님이 나의 힘이십니다. что Господь Бог, сила моя, 나의 발을 사슴과 같게 и 하셔서 Он сделает ноги мои, как у оленя. 즉 뒷다리가 튼튼하게 하라 그 То есть это 말이거든요. означает, нужно укреплять вот эти заднюю часть голени, 나로 나의 높은 곳에 и 다니게 на высоты 하시리로다. мои возведет Он меня. 여러분, 땅에서 걸어 다니는데요. Смотрите, мы по земле вроде ходим, 하늘을 걷는 사람이 있다는 거예요. но есть человек, который ходит по небу. 땅에서 걸어 다니는 것 같은데 하늘에서 걸어 Да. 다니는 사람이 있다는 거예요. То есть кажется, что он ходит по земле, но есть человек, который ходит по небу. 누굴까요? Кто это? 그리스도인. Христианин. 하나님 말씀대로 살아가는 거예요. Он 이 땅에서. живет на этой земле, живет по Слову Божьему. 근데 그건 마치 하늘을 걷는 것과 같다. 수준 높은 것이다 그 Но это 말이에요. подобно тому, как будто он по небу ходит. Вот такой высокий 그게 уровень. 가장 높은 인생인 거예요. Это самая такая высокая жизнь, 그것이 наверное. 가장 인간다운 삶인 거예요. Это как раз и есть самая человечная жизнь. 그래서 사슴 발처럼 Поэтому, как ноги у оленя, 우리는 위의 것을 추구해야 됩니다. так, мы 땅의 должны 것을 всегда 추구해서는 안 помышлять 돼요. о гордом, не о земном. 자, 그런데 Но 또 발과 관련해서 также в связи с ногами 하나님을 향해서 발꿈치를 드는 사람도 있다 그랬어요. есть человек, который поднимает пету, да, для Бога, перед Богом. 시편 40편에가 있는데 В 40-м псалме. Прочитаем. 찾아볼까요? Найдем. 40편 10절. Псалом 40, 10 стих. 40, 10. 40 и 10. Читаем. «Даже человек мирный со мною, на которого я полагался, который ел хлеб мой, поднял на меня пету». 자, 여기 발꿈치를 든다는 것은요. Вот поднять пету, 하나님의 은혜를 도리어 악으로 갚는 행위를 얘기하는 겁니다. здесь говорится о поступке, 은혜를 да, 배신하는 경우를 얘기하는 который 거예요. предает Божью благодать, превращает Божью благодать во зло.
가롯 유다가 대표적이에요. Вот яркий пример Иуда Искариот. 하나님을 가까이 다가가는 것보다는 뒤로 물러가는 사람들이 생기는 То 겁니다. есть возникают люди, которые вместо того, чтобы приближаться к Богу, наоборот, отступают от Него. 대만은 한때 바울의 동역자였지만 Димас одно время был же соработником Павла, 세상을 사랑해서 но он 바울을 возлюбил 버리고 데살로니가로 갔다고 성경은 기록하고 этот 있습니다. мир, оставил Павла и возвратился в этот мир. Да? Вот об этом говорит Библия. 근데 그리스도인은요. А вот христианин, 오직 나의 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. праведный верою жив будет. 또한 뒤로 물러가면 내 마음이 저를 기뻐하지 아니하리라. А если будет отступать, сердце мое не будет этому радоваться. 하나님은 우리가 То есть Бог хочет, 우리의 чтобы... 발이 뒤로 물러가는 것을 전혀 기뻐하지 Абсолютно 않습니다. Бог не радуется, когда наши ноги отступают назад. 니무롯은요. Нимрод 하나님을 대적해서 바벨 탑을 쌓잖아요. пошел против Бога и стал сооружать Вавилонскую башню. 인간의 봉분을 상실해 버린 То 겁니다. есть он потерял вот это назначение человека. 사람의 의무는 하나님을 대적하는 것이 А 아니에요. ведь человеческая обязанность не идти против Бога. 자신을 위해서 모든 것을 행하시는 하나님을 신뢰하는 겁니다. То есть он доверяет Богу, который все сделал для него. 자, 복음을 위해서 달려가는 발이 되는 걸 하나님이 아름답다고 Бог 하셨어요. говорит, что прекрасны ноги, которые благовествуют, да? 로마서 10장에 К 보면은 Римлянам 10 главе. 아름답도다. Как прекрасны 좋은 소식을 전하는 자들의 발이여함과 같도다. ноги, благовествующие радостную весть, да? 하나님이 아름다운 발을 원하셔요. То есть Богу угодны прекрасные ноги. 사람들은요. Люди 다른 사람에게 발을 내보이는 것을 별로 원치 않아요. вот не хотят, да, чтобы показывать свои ноги другим людям. 발이 예쁘기가 참 어렵습니다. И очень сложно, чтобы ноги были красивые. 어떻게 생각하세요? Сложно найти. Как вы думаете? 발이 예쁘기가 정말 어려워요. Действительно, чтобы ноги были красивыми, это сложно 근데 достичь. 하나님은 Но Бог 아름다운 발이 있다고 얘기를 говорит, 하셔요. тем не менее, что есть прекрасные 이게 ноги. 최고의 평가잖아요. Это высочайшая оценка Божья. Ноги, которые 아름답도다. прекрасны. 복음을 전하는 자들의 발이여. Благовествующие ноги прекрасны. 여러분 복음은요. Вы знаете, вот Евангелие, 입으로 전하는 것 같잖아요. кажется, что ты устами доносишь. 아니요. 발로 전하는 Но нет, 거예요. ногами больше мы благовествуем. 직접요. 대면에서. Непременно встречаемся с человеком лицом к лицу. 실패하든 성공하든 최고의 방법은요. Независимо от того, удачи или неудачи, но лучший способ 대면해서 복음을 전하는 это когда 겁니다. лицом к лицу мы благовествуем. 우리는 손가락으로 전해요. А мы пальцем часто благовествуем. 아름답도다. Но и 복음을 전하는 прекрасны. 것 발이여 하는 말 잊어버린 것 같아요. Забываем вот эту фразу, что прекрасны ноги благовествующие. SNS로. Когда с помощью социальных сетей пытаемся дойти до человека, 안 하는 достучаться. 것보다 낫지요. Конечно, лучше это делать, чем вообще не делать, но 이건 효과가 적은 все равно 방법이에요. там меньше эффективности. 전화는요. А звонки, 조금 ну, чуть 효과가 더 вроде бы 나아요. лучше, чем смс-ки. 근데 진짜 좋은 Но 방법은요. самый лучший способ 발입니다, 발. это ноги, ногами, когда 직접 부딪혀서 만나는 непременно 거예요. идешь к этому человеку, встречаешься. 여러분 전도할 때에 Вот когда мы благовествуем кому-то. 여러 가지 불편한 조건들을 가지고 있을지는 몰라도 Конечно, может быть, у всех есть какие-то некомфортные ситуации при этом. 직접 발로 가서 전하는 것이 제일 효과적인 И 방법이에요. вот еще раз уверяю, самое действенное средство это когда своими ногами идешь и 하나님이 встречаешься. 아름답다고 했기 때문에 Потому что Бог сказал, прекрасны эти 그렇게 ноги. 전도할 때 가장 크게 역사할 수 있는 И когда 겁니다. вот так вот благовествуем, да, это самое большое действие можем заиметь потом. 사도행전 20장 24절에 보면은요. Книга Деяний, 20장 24절입니다. 20 глава, 24 стих. 같이 한번 Будем 읽어보겠습니다. вместе читать. 20 глава, 24 стих. Читаем. «Но я ни на что не взираю, не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией». 나의 달려갈 길이라고 했어요. Он сказал, путь мой, да? 발로 가는 겁니다. Поприще 발로. мое, это означает, что он ногами идет. 그래서 하나님 은혜의 복음을 증거하는 일이 그의 사명이었어요. То есть его миссия была, да, проповедовать Евангелие, то есть благодать Божью. 그래서 자기 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 않았다. И поэтому он ни на что не взирал, не дорожил своей жизнью. 이 말씀을 볼 때마다요. Каждый раз, когда читаю это слово,
저희가 전도사로 교회 안에서 처음 부름을 받았을 때에 Когда я впервые был поставлен, да, проповедником в церкви, был призван на это, 선물 하나를 받는데 получил подарок один. 이 말씀이 기록된 И вот 액자예요, 액자. это была вот эта открыточка, где был записан вот этот стих. 복음 전할 사명을 받았다는 것을 상기시키고 То есть всегда, чтобы я помнил о том, что я получил вот эту миссию проповедовать, 그게 인생에서 내가 달려갈 길이고 и это мое поприще моей жизни. 이를 위해서는 목숨도 내놓을 각오가 돼 있어야 된다. И для этого должен не дорожить своей жизнью, должен быть готов отдать свою 이거를 жизнь. 늘 생각하도록 하기 위함일 것 같아요. Видимо, для этого мне дали, чтобы я всегда помнил об этом. 작은 액자가 아니에요. Это не была маленькая 이렇게 открытка, 겉은 какая-то 길어가지고 рамка была большая. 그러니까 집에다가 이렇게 딱 И вот я 붙여놓죠. дома повесил. 그러니까 오고 가면서 늘 그 И каждый 말씀을 раз, 보게 когда 하는 거죠. проходил мимо, обращал внимание. 우리도 Так же 마찬가지예요. самое мы, то же самое. 우리도 사명이 있습니다. У нас 사명. тоже есть миссия возложенная. 복음 증거하는 일이에요. Оно связано с проповедом Евангелия. 이를 위해서는 어떤 희생도 마다하면 안 되는 И 거예요. поэтому мы не должны, значит, отвергать всякую жертву, должны быть готовы к этому. 그래서 주님 마음과 행실은요 항상 연결돼 있습니다. То есть наши поступки и сердце наше, они всегда взаимосвязаны. 말씀드린 대로 요제와 거제가 동시에 Как я 드리는 говорил, 거예요. когда одновременно было грудь потрясания и плечо возношения, все это совершалось. 사람의 발은 마음과 연결돼 있어요. А ноги человека, они связаны с душой, ведь сердцем. 즉 믿음과 행동은 함께하는 겁니다. То есть вера и поступки, они идут вместе всегда. 믿음만 있고 행동 따로 하고 그런 거 없어요. Такого нет. Вера отдельно, дела отдельно. 믿음이 진실하면 반드시 행동으로 연결이 되는 Если 겁니다. вера настоящая, непременно это связывается потом с поступками, делами. 믿음과 착한 양심도 연결돼 있어요. Также вера и добрая совесть, они тоже связаны. 믿음과 소망 연결돼 있어요. Вера и надежда тоже связаны. 마음에 가득한 것이 От 입으로 избытка 나오게 돼 сердца, 있잖아요. говорят уста, да? 내 입은 뭐하고 연결돼 А 있겠어요? вот уста, а тогда хорошо, мои уста с чем связаны? 마음하고 관계돼 있어요. Сердцем моим. 그러니까 우리가 입으로 하는 말은요. Поэтому то, что мы говорим своими 사실 내 устами, 마음을 그대로 드러내는 фактически 거고. то, что есть на сердце, все это 그러니까 выражается. 사람의 말이 그 사람의 인품과 인격이 되는 Поэтому мы 겁니다. говорим, что слова человека отражают его личность, его нрав. 그래서 우리가 복음을 전하는 거 직접적이어야 된다는 거. И поэтому, когда мы благовествуем, мы должны напрямую встречаться с человеком. 그게 우리의 몫입니다. Это наша участь. 요제와 거제, 마음과 Помните, вот эта 행실입니다. грудь потрясания, плечо возношения, наше сердце и дела. 근데 구약 시대에는요. Но вот в ветхозаветное время 두 종류의 제사장이 вот 있었어요. были две категории священников. 하나는 직접 하나님을 섬기는 제사장이 있어요. Был священник, который напрямую служил Богу, 다른 하나는 а другой священник, 음식은 함께 먹을 수 있어요. он мог вместе разделять пищу, трапезу, 근데 하나님의 일을 하는 데에서는 제외되는 제사장이 있어요. но этот священник был исключен от дела Божьего. 레위기 21장. 21 глава, книга Левита. 레위기 21장 Левит, 21 глава. 16절에서 14절. 21장 16절에서 16 стиха 24절 по 좀 길지만 천천히 24 и 같이 до 한번 конца. 읽어봅시다. 16 и до конца читаем. Медленно будем читать. «И сказал Господь Моисею, говоря, скажи Аарону, никто из семьи твоего, во все роды их, у которого на теле будет недостаток, не должен приступать, чтобы приносить хлеб Богу своему. Никто, у кого на теле есть недостаток, не должен приступать, ни слепой, ни хромой, ни уродливый, ни такой, у которого переломлена нога или переломлена рука, ни горбатый, ни сухим членом, ни с бельмом на глазу, ни коростовый, ни паршивый, ни с поврежденными ятрами. Ни один человек из семьи Аарона, священника, у которого на теле есть недостаток, не должен приступать, чтобы приносить жертву Господу. Недостаток на нем, поэтому не должен он приступать, чтобы приносить хлеб Богу своему. Хлеб Бога своего из великих святынь, и святынь он может есть, но к завесе не должен приходить, и к жертвеннику не должен приступать, потому что недостаток на нем. Не должен он бесчестить святилище моего, ибо я Господь, освящающий их. И объявил это Моисею и Аарону, и сынам его, и всем сынам Израилевым».
그리스도인은 하나님의 제사장입니다. Также христиане являются священниками Богу. 모든 성도는 하나님의 은혜에 참여할 수 있어요. Все все святые, они могут быть причастником Божьей благодати. 근데 영적으로 흠이 있으면 Но если в духовном плане есть недостаток, 하나님의 일에 쓰임 받지 못할 겁니다. он не будет использован для Божьего дела. 그 흠을 차례대로 생각을 해보면서 우리가 И вот внимательно 교훈을 받을 думая 필요가 있어요. об этих вот недостатках, описанных только, мы можем чему-то научиться. 첫 번째 소경이라 그래요. Вот 소경. написано слепой на первом месте, 소경은 да? 눈을 보지 못하잖아요. Слепой, который не видит своими глазами. 눈에 문제가 있다. Проблема есть в глазах, в зрении. 분별력이 없다 То 그 есть не 말이에요. умеет он 분별력이 없다. различать, да нет способности. 분별력이 없는 사람은 하나님의 일을 제대로 할 수가 없어요. То есть не умеющий различать, не имеющий способности различать, но не может как следует исполнять дело Божие. 하나님의 일을 하는 사람은 반드시 신중해야 되고 분별력이 있어야 돼요. Вот непременно тот, кто служит Господу, да, должен быть очень серьезным, да, должен уметь различать. 자, 눈이 밝은 사람만 하나님의 역사를 감당할 수 А 있습니다. только тот, который имеет ясное зрение, может участвовать в Божьем деле, справиться. 구원을 받으면 После получения спасения, 에베소서 1장 18절에 보면 как Ефесянам 1:18, 우리 육체의 눈뿐만 아니라 что он есть не только глаза плоти нашей, 우리의 тела, 마음의 눈을 밝힌다 но и 그랬어요. там освещаются глаза или взор сердца нашего. 즉 영혼의 눈이 밝아야 되는 거예요. То есть непременно, чтобы духовно глаза были ясными, 그 사람이 четкими. 무엇이 무엇인지 제대로 분별을 하는 И 겁니다. тогда, на что бы он ни смотрел, он может как следует правильно различить. 그래서 분별력 없는 사람은 주님의 일에 쓰임을 받을 수 없다. Поэтому не может быть использован для Божьего дела человек, который не умеет различать. 절뚝발이도 안 돼요. Даже 절뚝발이. хромые не должны быть. 뭐 Хромые. 교회에 다리가 불편한 사람은 못 на온다 그 말 아니에요. Не имеется в виду, что если человек не может ходить, хромает, он не должен ходить в церковь. 다리를 절기 때문에 걸음걸이가 기우뚱거리잖아요. Он хромой, поэтому у него походка неустойчивая. 즉 좌로나 우로나 есть 치우친다 그 Он 말이에요. может преклониться то налево, то направо. 하나님의 일을 감당할 수가 없어요. Он не сможет справиться с Божьим делом. 똑바로 걸을 수 있는 사람만이 하나님의 일을 Только 행할 수가 тот, 있는 который 겁니다. правильно может ходить, правильно, да, он 그 может 수고를 участвовать. 하나님이 받으시는 거예요. И его труд Бог принимает. 잠언 4장에도 Также притча 4 좌로나 главе. 우로나 치우치지 말라. Не преклоняйтесь ни налево, ни направо. 네 Не 발을 악에서 уклоняйтесь, 떠나게 하라. чтобы ноги ваши отдалились от зла всякого. 그러니까 성경에 가르침이 있는데 Поэтому есть учение Библии. 핵심적인 가르침, 뒤로 물러설 수 없는 핵심적인 가르침도 있고 Также есть такое существенное учение, от которого ты не можешь уклониться назад, 혹은 либо 방법적으로 조금 양보를 해도 되는 비본질적인 것도 있는 менее 거예요. существенные есть, да, такие, где можно пойти где-то на уступку. 그러니까 본질적인 것은 절대로 양보할 수가 없고 Но ни в коем случае нельзя идти на уступку, что касается существенного 그건 반드시 учения. 일치예요. Это непременно, это уже 반드시 하나여야 돼요. всегда должно быть все это единствие, это учение. 비본질적인 것은 А что касается несущественного, 다양성을 사실은 허용하는 겁니다. на самом деле там допускается вот это разнообразие. 많은 사람들이 교회에 분열이 생기는 이유가요. Вот почему получается разлад церкви, да, вот это раскол церкви. 첫 번째는 본질적인 것에서 문제가 생겨서이고 Во-первых, да, от того, что возникла проблема по существенным вопросам, 두 번째는 비본질적인 во-вторых, 것들 때문에 из-за 또 вопроса, 한 몫을 하죠. может быть, из-за несущественных вопросов раскол бывает. 구원을 잃지 않는다. Вот насчет потери спасения, допустим. 이건 본질적인 Да? 거예요. Спасение не потеряем, это 근데 существенное 구원을 잃을 수 учение. 있다. Но когда будут говорить, что спасение можно потерять, 절뚝발이거든요. все это уже хромой, 함께 할 수 없어요. не могут быть вместе. 세례를 Крещение 물속에 들어가야 되느냐 뿌려야 с 되느냐. полным погружением, либо краплением можно проводить. 세례는 비본질적인 거예요. Как раз вопрос крещения является менее существенным. 성경으로 봤을 때 물에 들어갔다가 나오는 것이 맞지만 С точки зрения Библии, правильно, конечно, с погружением проводить крещение. 우리와 다른 방법의 세례를 갖는 것도 받아들일 수 있는 Но 거예요. мы можем принять и другой способ крещения, проведения крещения, когда краплениями. там. 유아 세례를 베푸느냐 베풀지 않느냐. Вот насчет детского крещения, нужно проводить или нет.
그것도 Это 비본질적인 тоже 거예요. менее существенный вопрос. 세례보다 구원이 중요하고 복음이 Потому 훨씬 더 что 중요한 거예요. благая весть и спасение намного важнее, чем вопрос крещения. 그래서 Так 어느 ведь? 한쪽으로 치우치면 안 됩니다. Поэтому не надо преклоняться на одну только сторону. 기본적으로 성경에 중요한 가르침이 있어요. Вот, как правило, есть важнейшее учение Библии. 초림으로 우리를 구속하셨다는 것, То, что Иисус с первым пришествием искупил нас. 이 사람은 재림 때까지 주님의 재림이 있다는 것, И этот человек знает, что будет и второе пришествие. 반드시 교회 안에 거해야 된다는 Непременно 것, должен пребывать в церкви. 이런 것들은 절대로 양보할 Да. 수 없는 Вот на 것들이에요. эти вопросы никогда нельзя идти на уступки 여기에서 по этим 조금만 вопросам. 달리 얘기해도 균형을 잃은 겁니다. Если вот в этих вопросах чуть-чуть по-другому говорить, все уже 그러니까 дисбаланс. 성경이 다 중요하지만 Да, Библия, конечно, все важно. 말씀마다 무게는 조금씩 Но в 달라요. каждом слове вес слова 그래서 отличается. 균형과 조화를 갖춰야 Поэтому 되는 нужно 거예요. иметь равновесие, гармонию во 그 중에 всем. 어느 하나를 끄집어내서 지나치게 강조를 해버리면 Если оттуда что-то вынимает и чересчур подчеркивает только это, 절뚝발이가 되는 тогда 거예요. все, хромы уже. 하나님께 연락 기쁘게 받아들일 Бог 수 с 없는 радостью 겁니다. не примет это все. 그 다음에 코가 불완전하고 지체가 더했다. А затем уродливую там с ногами не то, то есть с носом не то, и с членами не то. 뭔가 비정상적인 것이 있어요. Вот когда что-то в ненормальном состоянии, 하나님을 올바로 섬길 수가 없습니다. он не может тогда служить Богу 손가락이 правильно. 5개여야 되는데 6개가 Если 있으면 вместо 5 пальцев будет 6 뭔가 이상하고 пальцев, что-то 불안정하잖아요. странно, несовершенно. 비정상적인 생각들, Вот эти уродливые мысли, 그 다음에 비틀어진 생각들, неправильные, исковерканные мысли, 혹은 слова. 정신적으로 결함이 Да. 있는 것들, И вот в психическом плане есть недостатки. 하나님이라 할 수 없어요. Они не могут служить Богу. 올바른 생각을 해야 되고 Нужно ведь правильно мыслить всегда. 건전한 생각을 하는 Да. 성도가 하나님께 쓰임을 받는 Здравыми 겁니다. мыслями святой будет принят Богом. 자, 그다음에 발이 부러진 자도 안 된다 И 그랬어요. нельзя, чтобы переломлена нога была. 다리가 부러지면 올바로 걸어가지를 못하잖아요. Если перелом нога, как он может идти правильно? 진리의 Ровно. 길을 걷지 않는 사람, То есть это человек, который не идет по пути истины, 하나님의 일을 할 수 없어요. не может служить Богу. 신앙생활은 입술로 하는 거 아니에요. Духовная жизнь это не на устах только. 말은 잘해요. Говорить-то может хорошо, 성경도 잘 알아요. Библию хорошо знает. 그렇다고 신앙이 Да. 좋은 건 아니에요. Но нельзя сказать при этом, что у него правильно хорошая вера. 신앙의 척도는 А ведь степень правильности веры 발입니다. 발. определяет как раз нога, 손과 발이에요. ноги и руки. 꼼짝도 안 하는 사람, Когда человек 교회를 위해서, пальцем не пошевелит 다른 ради 영혼을 церкви, 위해서 아무것도 안 하면서 입만 살아있는 사람들, ничего не делает для другой души, да только уста у него 하는 живые. 일이라고는 변론과 판단만 하는 거. Чем он занимается? Только осуждениями и всяким недовольством выражением. 발이 부러진 사람이에요. Это у него переломлена нога. 주님 일에 쓰임받지 못합니다. Как он может быть использован Богом? 손이 부러진 사람은요, Переломлен рукою, 물건 들어 올리지를 он не 못해요. может поднять вещи. 이 일을 할 수 있는 능력이 없는 То есть 자예요. это тот, который не имеет силы для служения. 하나님 일에 쓰임받을 수 없습니다. Как может Бог использовать его? 등이 굽은 사람, Горбатый. 등이 굽으면은요, Когда горб есть, 무거운 짐을 질 수가 ты 없어요. горбишься, ты не можешь тяжелый груз на себя взять. 드물지만 마음이 구부러진 사람들이 있거든요. Редко, но есть люди, у которых исковеркана душа, искривлена. 뭐든지 душа. 그 사람에게 가면은 다 구부러져요. Вот когда во всех отношениях, когда подходишь к нему, да почему-то все вот это 주님 일 할 исковеркивается. 수 없습니다. То есть не может служить 그다음에 Богу. 난쟁이, Затем 키 작은 사람, 난쟁이. карлики. Ну, правда, не написано. Карлики еще, 믿음 안에서 성장이 없는 사람, которые не растут в вере, 혹은 믿음에서 뒤로 물러가는 사람. либо даже отошли назад в вере. 당장 그걸 고치기 전에는 쓸 수가 없어요. То есть пока не исправится, невозможно использовать его. 마가 요한 때문에 Вот из-за Марка и Иоанна, 바울과 바나바 사이에 분쟁, 다툼이 있었잖아요. из-за него, из-за Марка были какие-то распри между Павлом и Варнавой. 마가가 바울과 함께 복음 전하러 갔는데 Вот Марк пошел вместе с Павлом проповедовать, 거기 благовествовать. 가면은 사람들에게 섬김받고 존경받을 줄 알았더니 И все это не оправдало его ожиданий. Он думал, что будет почет и уважение если 바울 от 따라갔더니 людей. 고생만 죽도록 하는 Но он 거예요. только намучился, будучи с Павлом. 그래서 바울을 떠나서 집으로 돌아와 И 버렸어요. поэтому оставляет Павла, возвращается домой. 다른 사람 힘 다 빼는 거잖아요, 그게. Тем самым, насколько ослабляются другие люди, глядя на это. 그다음에 두 번째로 복음 전하는 곳에 다시 그들이 어떤가 가보자 그럴 때에 И когда во второй раз хотели опять призвать его,
바나바는 마가 데리고 가재요. Марка хотел опять, то есть Варнава хотел опять взять Марка, 근데 바울은 안 된다 но 그랬어요. Павел опять 그가 отказал. 마가를 미워했던 게 아니에요. Это не от того, что он ненавидел Марка. 지금 그 믿음의 분량으로는 Просто с такой верой сейчас 선교를 감당할 수가 없었기 때문에 он не смог бы справиться с миссионерским служением, поэтому 그리고 뒤로 물러간 경험이 있기 때문에 еще был уже опыт предыдущий, когда он 당장 주님 отступил 일에 쓸 수가 назад. 없었던 거예요. На тот момент невозможно было его использовать для Божьего дела. 결국은 이 문제 의견이 달라서 서로 В итоге 나뉘어졌잖아요. мнения разделились, и они все разошлись из-за этого. 그 다음에 성경에서 А затем уже в Библии 바울 얘기는 계속 나오지만 без конца говорится о Павле, как 바나바 что. 얘기는 더 이상 안 А вот о 나옵니다. Варнаве уже больше не говорится. 바나바가 세상으로 갔거나 그러진 Ну, 않았겠지요. вряд ли он мог вернуться в мир, конечно. 구브로가 자기 고향이었어요. Кипр был его 그 родиной. 고향으로 갔다 그랬거든요. Написано, что он 그러니까 возвратился на родину. 고향에 가서 아마 복음 전하는 삶을 살았을 거예요. Наверное, остаток своей жизни 그때 он 마가도 데리고 посвятил. 간 거예요. С Марком тайно там жил и 근데 благовествовали. 바울이 마가를 다시 부르잖아요. Но когда Павел опять призывает Марка, 가죽에 쓴 것들 чтобы 가지고 오고 кожаные 내 книги 외투도 가지고 принес, 오고 верхнюю одежду 마가도 взял, 데리고 와라 и 의원. приведи Марка. Так? 아니, 마가 때문에 안 된다고 했는데 왜 이제 마가 데리고 오라는 거예요? Если до этого он отказывался от услуги Марка, почему теперь говорит, чтобы позвали его? 이런저런 곡절을 겪다가 마가가 베드로 밑에서 다시 배운 거거든요. То есть, проходя через все эти трудности, Марк уже у Петра заново учился. 그래서 이제는 믿음이 자란 거예요. Получается, вера у него выросла 그러니까 теперь. 복음 전하는 데 쓰일 수 있는 Поэтому 사람이 된 Он 거예요. уже был готов на служение Богу, мог быть 그래서 использован. 다시 부른 И 거예요. поэтому Павел его вновь призвал. 자, 그래서 성장하지 못하는 사람은 Если 뒤로 человек- 후퇴한 사람은 Человек не может расти в вере, 브레멘 отступает 일리 назад. 파스타였나 니 모제 하나님 사용하지 Не 않습니다. может Бог использовать его на временное или постоянное служение. 미안합니다. 저도 모르게 러시안 말이 나와서 Незаметно для меня, извините, русский язык вышел. 러시아에서 Русские 살다 слова. 보니까 Когда живешь в России, это происходит часто. 자, 그다음에 눈에 Затем, 백막이 있는 사람 сухим, то есть бельмом на глазу, 혹은 괴혈병 버짐 있는 사람 либо у которого, допустим, есть лишай стригущий, либо цинга. 하나님의 일을 수행하려고 하는데 개인적으로 결함이 있는 거예요. 어떤 Вот он, 문제가 있는 человек хочет 거예요. служить Богу, да, но у него есть какие-то личные проблемы, недостатки в теле. 이거를 치료하지 않으면 안 되는 И поэтому 겁니다. нужно обязательно все это лечить. 그다음에 고자도 안 된다. И вот эти кто, евнухи, да, которые. 예, 예. 왜? 하나님 앞에서 열매 맺지 못하는 자는 쓰일 수가 없어요. То есть это те, которые, скопцы, которые Бог не может использовать для своего служения. Да? 구원- Они не могут приносить плоды, 구원받았다고 하고 либо говорить, что он спасенный. 많은 시간이 지났는데 Проходит уже много времени. 어떤 뚜렷한 열매, 삶의 열매라든가 Но 전도의 четких 열매가 나타나질 않아요. В его жизни, плодов благовестия, ну не видно их. 문제가 있는 Значит, 거잖아요. проблема есть. 생산 в нем. 능력이 없다. 이상한 То есть 거예요. он не может производить даже новую жизнь. 마태복음 Это 1장 어떻게 돼 проблема. 있어요? От Матфея 1 главе что написано? 아브라함은 이삭을 낳고 이삭은 야곱을 낳고 Авраам родил Исаака, Исаак 낳고 Иакова. 낳고 Родил. 낳고가 없는데 무슨 А когда 그리스도인이에요? тут нет рождения, какой он христианин? 열매가 없는데 어디다가 쓸 거예요? Если нет плодов, на что будет использован? 하나님께 쓰임 받지 못합니다. Бог не будет его использовать. 자, 그래서 하나님 은혜에 참여할 수는 있지만 주님께 쓰임 받지 못하는 Может быть 사람들이에요. участником Божьей благодати, но сам Бог уже его не использует. 아론의 두 아들 나답과 아비우 있잖아요. Два сына, вот Аарон, да, Надав и Авиуф. 하나님 앞에서 불로 제사를 드렸어요. Приносили они же это сожжение перед Богом, 근데 하나님이 죽이셨잖아요. но Бог умертвил их. 다른 불, Они приносили чуждый огонь. 어떤 불을 피워야 돼요? А какой нужен был огонь зажигать? 놋 재단에서 взять 가지고 огонь 불을 가져고 와서 из медного жертвенника и 판을 피워야 зажечь 되는 거예요. нужно было. 근데 Но 거기서 안 가지고 다른 데서 они 가져왔어요. взяли откуда другого места этот огонь. 다른 불 무슨 말이에요? Чуждый огонь что означает? 다른 예수, Это другой Иисус, 다른 иной Иисус, иное Евангелие, 다른 영. иной Дух. 이건 하나님께 심판받습니다. Вот это все будет осуждено 그래서 Богом. 이 기독교 안에는 Поэтому в христианстве 모조품도 많이 있고 очень много всяких аналогий, всяких, 유사품도 да? 많이 있고 И эти имитации очень много. 근데 꼭 진짜처럼 보이는 거예요. Но они кажутся как 그러니까 настоящие. 사람들이 많이 Вот 속습니다. поэтому люди обманываются. 여러분 속지 마세요. А мы не должны обманываться. 열매 없는 것은요. Когда вот нет плодов,
끝내 열매를 맺지 못하는 если 거예요. до конца он так и не принесет плоды. 그래서 우리는 Поэтому мы, 하나님 제사장으로서 будучи священниками Божьими, 육과 영의 온갖 더러운 것에서 мы 자신을 должны 깨끗하게 할 필요가 있어요. избавиться, то есть очищать себя от всякой скверны плоти 우리는 и духа. 완전히 거룩할 수 없습니다. Мы не можем, конечно, до конца быть совершенными, идеальными, да, 우리는 святыми. 완전히 거룩할 수 없고 거룩해지지도 않아요. Мы полностью не можем быть священными, святыми и не достигнем этого. 근데 구원받은 사람은 Но тем не менее, спасенный человек, 거룩을 추구하고 사는 거예요. он живет стремясь к этой святости. 거룩을 추구하지 않고 산다는 А 것은 когда человек живет не стремясь к святости, 가짜이거나 значит, либо он не настоящий 큰 병에 христианин, 걸렸거나 ложный христианин, либо 둘 중에 болен 하나예요. сильно в духовном плане, одно из двух. 그래서 우리 자신을 Поэтому 먼저 самих 돌아봐야 себя. 됩니다. 우리 임원들은 Мы, служители, должны прежде всего оглянуться на себя. 잘못된 습관들, Если есть неправильные привычки, 잘못 알고 있는 것들 неправильные знания, 정확하게 정리해야 돼. четко 정확하게. нужно здесь определиться. 애매하게 놔두고 Да? 사니까 Если туманно все это оставляем, 항상 그게 문제가 되는 вот 거거든요. всегда они создают проблемы. 그래서 우리는 Поэтому мы, 교회 안에서 находясь в церкви, 다른 어떤 형제 자매들보다 더 깨끗하게 살아야 되는 것이 каждый должен 맞습니다. стараться более чистой жизнью жить, чем другой брат или сестра. Каждый сам. 하나님은 그럼 어떤 제사 받으시냐 그랬을 Хорошо, 때에 какую жертву тогда Бог принимает? 아가서 5장 1절로 제가 몇 가지 설명드렸는데요. Вот в 5 главе 1 стихе несколько примеров я привел по книге «Песни песней». 조금 간추려 보면은 А если кратко более, 히브리서 немножко, 13장 16절 давайте откроем еще Евреям, 13 глава, 16 стих. Евреям 13-16. 읽어보겠습니다. Давайте читать вместе. «Не забывайте также благотворения и общительности, ибо таковые жертвы угодны Богу». 선을 행하고 다른 사람에게 나눠주는 희생적인 삶을 받으셔요. То есть Бог принимает эту жертвенную жертву, да, то есть жертву нашу. Самопожертвование, когда мы творим добро, умеем делиться со всеми. 이렇게 하지 못하는 사람은요, 이기적인 А 사람이거든요. кто так не может, это эгоистичные люди. 우리는 세상 사람들에게조차 Даже вот мирские люди, 이타적인 사람이 돼야 돼. 그들을 위한 Да. 사람이 될 수 있어야 돼요. мы должны стать альтруистами, да, то есть что-то сделать для них 그들을 также. 위해서 선을 행하고 나눠줄 필요도 Творить 있다 그 добро, 말이에요. делить, даже и для них мы должны это 그리고 교회 делать. 안에서는 두말할 것도 А 없죠. в церкви говорить 우리가 нечего. 구제를 할 때도 다 순서는 있는 То есть, 겁니다. когда мы совершаем помощь нуждающимся, тоже есть порядок. 먼저 везде. 믿음의 형제들에게입니다. Прежде 먼저. всего, наипаче всего, своим по вере 그 делаем. 다음에 밖으로 А 가는 потом уже 거예요. вне церкви идем. 그래서 무슨 일을 하든지 Поэтому, что бы мы ни делали, 먼저 수고하고 먼저 희생하는 모습을 교회 가운데서 우리는 나타낼 겁니다. в церкви мы должны всегда показывать, что мы первые, это те, кто трудимся и жертвуем собой. 제가 나타내라고 얘기를 한 거 아니에요. Я не говорю, что нужно это непременно проявлять. 나타날 거라고 얘기를 Я говорю, 했어요. что это проявится. 우리는 Мы, 그리스도인 중에서도 даже среди христиан, 선택된 자들이에요. мы же избранные люди, так? 하나님께 직분을 받은 사람들이에요. Которым Бог верит в служение. 그리스도의 모습이 우리 삶을 통해서 나타날 겁니다. И образ Христа через нашу жизнь проявится. 제 말 잘 들으세요. Слушайте 나타내라고 지금 внимательно. 얘기하고 있는 거 Я не говорю, 아닙니다. что вы должны проявлять это, я не так говорю. 본성상 그런 게 나타날 거라고 얘기를 Я 하는 говорю, что по 거예요. натуре своей это все проявится. 그 다음에 두 번째로요. И во-вторых, 하나님은 굴복된 삶, 순종하는 삶을 받으셔요. то есть Бог принимает такую жизнь нашу, когда мы будем жить в подчинении, повиновении. 하나님 앞에 자신 무릎 꿇는 사람을 Человек, который преклоняет колени перед Богом, 하나님은 기쁘게 받으시고 Бог принимает такого человека с 그를 радостью 통해서 역사를 и 나타내십니다. через него проявляет свои действия. 주님을 위해서라면, Если это все для Господа, 복음을 위해서라면 если это для благовестия, 인생의 모든 것을 드릴 수 있고 когда ты можешь все свою жизнь отдать, 주님과 함께라면 если вместе с Господом. 우리가 보통 보그스남이 자꾸 얘기하더라고요. Часто мы говорим, что Бог с нами. 정말로 보그스남이라면 Если действительно Бог с нами, 세상 끝까지라도 함께 갈 수 있는 거예요. тогда и до конца, до края земли мы можем вместе идти. 하나님은 그런 무릎 꿇는 사람을 Бог 기대하십니다. ожидает таких коленопреклоненных людей. 세 번째로요. В-третьих, 우리 전도를 받으십니다. Он принимает наше
проповедование благовестия. 바울은 그리스도 예수의 일꾼이 되었어요. Вот Павел стал, да, соработником Иисуса Христа. 하나님의 제사장 직무를 행한다고 이렇게 И 표현합니다. он сказал, что он исполняет вот это обязанности Божьего священника. 복음의 제사장 직분이라는 게 뭘까요? А что означает быть служителем, иметь обязанности вот это как служителя благовестия? 믿지 않는 자를 Когда неверующего человека 구원받도록 복음으로 돕는 걸 얘기하는 거예요. помогаешь, да, с помощью благовестия, чтобы он получил спасение. 로마서 15장 К 16절입니다. Римлянам 15 глава 16 стих. 15-16. (15장 16절) 15 глава 16 стих к Римлянам. «Быть служителем Иисуса Христа у язычников и совершать священное действие благовествования Божия, чтобы сие приношение язычников, будучи освящено Духом Святым, было благоприятно Богу». 하나님의 복음의 제사장 직무라고 했습니다. Написано «совершать священное действие благовествования Божия». 이방인들을 하나님께 드리는 거예요. То есть, чтобы быть служителем у язычников, 즉 복음 전하는 것을 이렇게 얘기하고 있습니다. чтобы сие приношение язычников. 그래서 우리는 Поэтому мы, 이 악한 세상 속에서도 даже в этом порочном мире живя, 하나님의 마음을 시원하게 하는 사람이 돼야 돼요. мы должны сделать так, чтобы было так хорошо на сердце у Бога от нас. 그래서 사람들에게 Да. 다 들으라고 해야 됩니다. И всем людям нужно говорить, чтобы они слышали. 하나님이 우리 영혼을 위해서 하신 일을 다 들으라고 선포해야 되는 Просто 거예요. провозглашать, слушайте все, что Бог сделал ради нас. 우리 여기 적어져 Ну, 있잖아요. как написано, не 내가 사는 мру. 이유, Для чего я живу? 내가 죽지 않고 Не 살아서 умру. 하나님의 행사를 Но 선포하기 위해서 사는 거예요. Провозглашать дела Господни. Для этого я живу. 우리가 세상에 사는 목적은 매우 Поэтому 뚜렷합니다. насколько четкая цель, да, нашей жизни в этом мире теперь. 그리스도인은 청직이라고 말씀하셨어요. Христиане – это управители. 오늘 이 시간에는 그리스도는 домостроители. 제사장이라고 성경에서 А 말하고 сегодня мы 있는 узнали 겁니다. в Библии, да, что Бог говорит о том, что мы царственные священники. 히브리서 10장 И к Евреям 10 глава. 그리스도인을 어떻게 말할 것이냐 그럴 때에 Когда скажем, кто такие христиане, как о них нужно говорить. 39절입니다. 10장 39절. 10 глава, 39 стих. «Мы же не из колеблющихся на погибель, но стоим в вере к спасению души». 자, 우리는 뒤로 물러가서 침륜에 빠질 사람이 아니에요. Мы не колеблемся на погибель, чтобы отступать назад и пасть в какой-то застой. 여러분, 자기 신앙 붙들고 살지 마세요. 자기 Поэтому 신앙만 давайте не 붙들고. будем жить, держась только за свою веру. 자기 신앙 붙들고 고민하고 염려하고 Когда мучаемся за свою веру, переживаем что-то, как. 우리는 거기서 Нет. 이미 Мы уже 벗어났어요. отошли от этого, уже. 뒤로 물러가서 Да. 침륜에 빠지면 아니 되고. Нельзя отступать назад и впадать в какой-то застой. 자, 우리가 누굽니까? А кто мы? 오직 영혼을 구원함에 이르는 믿음을 가진 자다. Но стоим в вере к спасению души. Это правильно, 맞아요? Верно? Это правильно. 영혼을 구원함에 이르는 믿음을 가진 자다. То есть мы имеем вот эту веру для спасения души. 내가 누구인지 확실하면 Если я четко буду знать, кто я, 내가 어떻게 살아야 될지 너무나 뚜렷하게 내 길이 тогда 나타나잖아요. слишком ясно буду знать, по какому пути теперь я должен жить, как жить. 그래서 2026년 한 해도 Поэтому в этом 2026 году 우리에게 맡겨진 사명을 잘 감당하고 хорошо будет справляться с порученным нам служением. 주님 앞에 И 선다면 потом предстанем перед Господом, 칭찬과 И Он 존귀와 похвалит 영광을 нас. 받게 될 것입니다. да, и скажет, что участи у меня и будем 이게 прославлены. 하나님의 약속입니다. Это Божье обещание. 여기까지 말씀을 드리고요. На этом я 우리 заканчиваю. 세리게이 목사님은 그런 일이 없지만 Ну, Сергей, пастора, это не касается, наверное. 저는요. Но я, например, 설교 중에 여러분에게 심하게 얘기하고 지나치게 얘기하는 부분이 있어요. вот бывает иногда, да, что в моей проповеди я говорю очень так чересчур, жестко иногда. 혹은 마음에 상처받는 분이 계실지 Может, 모르겠는데 кто-то, слушая, получает душевные раны, я не знаю. 달리는 말에게 채찍을 가한다. Но говорят, что еще конь бежит, а еще его бьют 잘 кнутом. 달리는 말에게 Да. 채찍을 가야 더 잘 달리죠. Если хорошо и так бежит лошадь, да, еще бьют ее кнутом, еще лучше будет бежать. 그래서 Вот поэтому- 여러분이 있어서 Вот благодаря вашему присутствию, 교회가 이렇게 안정된 거고 что церковь стоит на прочной основе, церкви. 여러분이 모범적으로 И 교회 вы- 가운데 각자 행해 주셨기 때문에 И поскольку вы, каждый поступали, с вас брали пример, 비록 적은 수이지만은 хоть нас и мало, 하나님의 교회가
존재하는 Но 겁니다. Церковь Божия существует, тем не менее. 제가 여러분에게 상 줄 방법은 없어요. Я не могу сам дать вам награды 하나님이 какие-то. 여러분에게 상 주시기를 Я так 원합니다. хочу, чтобы Бог наградил вас 그래서 потом. 우리가 행하던 대로 Поэтому как мы и делали. 그리고 더 힘에 지나도록 И даже еще больше приложим силы. 주님의 복음과 교회를 위해서 또 한 해를 Будем 힘껏 В 달려갔으면 этом году 좋겠어요. хотелось бы, чтобы опять мы силы бежали на своем поприще, благовествуя. 그래서 잘 견뎌야 Боге. 됩니다. 악한 세상 속에서. Поэтому в этом порочном мире, мире зла, мы должны хорошо выдержать. 교회는 비바람이 부는 곳이에요. Ведь в церкви дует ветер и дождь бывает. 크고 작은 바람이 Да. 불어요. Большие или малые ветра дуют в 하나님이 церкви. 교회에 바람을 허락하신 이유가 А 뭘까요? почему Бог допускает ветра в церкви? 시냇가에 심겨져 있을지라도 Вот даже если ты посажен при потоках вод, 우리는 심겨져 да, 있어요. мы посажены, да, 근데요, но, 그렇지 않은 사람들은요. а вот не те, которые не посажены, 악인은 그렇지 но 않으며 так нечестивые написано. 바람에 날아가는 Они 풀과 как прах, возметаемый 겨와 같다고 ветром. 합니까? 바람에 불려가는 То 거예요. есть ветром 여러분 크고 возметаемый. 작은 일이 있을 때 놀라지 마시고 Поэтому 흔들리지 не 마세요. будем удивляться либо расшатываться, когда что-то происходит, большое или малое. 자기 위치를 딱 지키면 돼요. Храните свое место и все. И 하나님이 тогда Бог 교회 가운데 그와 같은 바람을 통해서 через вот такие ветра в церкви, 우리 마음을 Он 시험하시고 испытывает наши сердца 자기의 타작마당을 깨끗하게 하시는 и 겁니다. очищает гумно свое. 그래서 항상 Поэтому всегда 남은 자입니다. мы 남은 все 자. оставшиеся, 이스라엘의 남은 자가 구원을 받는 것처럼 как оставшиеся в Израиле получают спасение. 2000년 교회 역사 속에서도 지금의 역사 속에서도요. В истории 2000-летней церкви и сейчас в истории церкви 끝까지 진리를 붙잡고 남은 자가 교회 안에 남은 자가 복이 있을 겁니다. благословенны те люди, которые остаются в церкви до конца держать за истину. 그래서 Поэтому- 여러분과 함께 여러 임원들과 함께 Поэтому вместе со всеми 하나님 служителями 교회 안에서 이렇게 신앙생활하는 거 정말 감사드립니다. Церкви Божией, то, что я с вами, да, живу, я очень благодарен всем 그리고 вам. 서로 Будем 붙들고 поддерживать друг друга. 정말로 주님이 기뻐하는 삶으로 우리가 будем- 마땅히 구원의 은혜 보답하는 게 맞을 거예요. Будет правильно, если будем жить достойно вот это получение спасения, благодати нашей, да, поэтому будем жить достойно жизни перед Богом. 말씀에 수고하는 전도자들, Значит, кто трудится в слове, проповедующий 각 교회 слово, 봉사 회장들, 어머니 каждый, 회장들, старшие братья, старшие сестры в церкви, 찬양대, хоры, 교회 학교, воскресные школы, 미디어 관련된 분들 кто связан с аппаратной. 모두가 필요해요. 모두가. Все вы нужны. 모두가 필요하고 모두가 귀합니다. Все вы нужны, все драгоценные. 그래서 우리가 더욱더 서로를 사랑하는 И 가운데 поэтому больше еще будем любить друг друга. 천상까지 함께 И 나아갑시다. давайте вместе дойдем до небесного града. 네, 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе возносим молитву. Вместе вознесем. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя 저희들 구속하시고 За 주님의 искупление 몸된 교회 наше. 가운데 참여케 하심을 감사합니다. что мы стали причастниками тела Христова, Церкви Твоей Божией. 또한 충성되이 여기셔서 저희에게 귀한 직분을 주셔서 И также 감사합니다. благодарим, что верил нам драгоценное служение, посчитав нас верными. 올바로 직분을 수행함으로써 교회가 더욱 든든히 세워질 수 있도록 은혜 Дай нам 베풀어 правильно, 주시옵소서. Господь, выполнять свое служение, чтобы церковь стояла прочно. Дай такую благодать. 연약하고 힘이 없는 저희들을 통해서라도 한 영혼이라도 더 구원받을 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Веди, Господь, используй нас, хотя мы несовершенны, чтобы через нас хотя бы еще бы одна душа получила спасение. 주님이 오실 때까지 잘 인내하고 견딜 수 있는 힘도 И дай также 주시옵소서. силу все это выдержать, вытерпеть до пришествия Твоего. 언제나 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 살아가도록 은혜 И 베풀어 дай Твою благодать, 주시옵소서. чтобы всегда жили, помня о втором пришествии Твоем. 각 교회 가운데 함께 하시고 Пребывай 그들을 в каждой 든든히 세워 церкви, 주시옵소서. укрепи их всех. 우리를 구속하시고 И во имя 부활하신 искупившего 주 нас 예수 и 그리스도의 이름으로 воскресшего 기도드립니다. Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.